하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 이 세상 가운데서 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты в этой жизни Ты спас нас и даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 또한 저희들 주님의 몸된 교회 가운데 지체가 되게 하시고 주님의 말씀으로 인도하여 주심을 감사합니다. Также благодарим, Господь, что Ты сделал нас членами Церкви Твоей Божией и ведешь теперь нас по Слову Своему. 주님 다시 만날 약속을 기억하고 하루하루 근신하는 삶을 살아가도록 붙잡아 주시옵소서. Господи, храни нас, чтобы мы не забывали о Твоем обещании, Господь, и всегда жили в такой здравой жизни перед Тобою. 오직 주님의 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 돌리도록 은혜 베풀어 Также дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы мы могли славить Тебя своей жизнью, будучи послушании Тебе. 연약한 저희들 이 악한 세상과 죄와 시험과 유혹 가운데서도 보존하여 Также 주시옵소서. храни нас, Господь, от этого нечестивого мира, когда столько зла, нечестия, Господь, чтобы мы могли достойно прожить в этом нечестивом мире. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. И благодарим, что в воскресный день Ты собрал нас в одном месте здесь. 오늘도 기록된 주님의 말씀을 상고하고 그 말씀에 순종하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. Дай нам, Господь, также отложить в нашем сердце вот слово, которое будет разбираться сегодня, и также, чтобы мы могли меняться в своей жизни. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 그들도 주님의 말씀을 기억하고 더욱더 주님의 몸된 교회를 사모하도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, всем братьям и сестрам, которые отсутствуют сегодня, Господь, чтобы они также могли любить Слово Твое Божие, стремились к церкви. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하시고 그들에게도 필요한 말씀으로 공급하여 Также 주시옵소서. подкрепляй, Господь, нужными словами всей церкви, которая расположена в разных местах. 이 시간 주 성령께 의지하며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И в 기도드립니다. этот час мы возлагаем все Духу Святому, Господь, чтобы Он вел нас, и во имя Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 고린도전서 7장입니다. Давайте откроем 1 Коринфянам, глава 7. 고린도전서 7장 17절입니다. И стих 17, страница 209. 7장 17절 한 절을 같이 Вместе 읽겠습니다. прочитаем один стих 17, 7 главы 1 Коринфянам. Читаем. «Только каждый поступает так, как Бог ему определил, и каждый, как Бог призвал, как Господь призвал, так и я повелеваю по всем церквам». 다시 한번 읽어볼까요? Давайте еще раз прочитаем. «Только каждый поступает так, как Бог ему определил, и каждый, как Господь призвал, так я повелеваю по всем церквам». 우리가 그리스도인으로서 이 세상에 살면서 올바르게 살아간다는 것은 정말 중요한 Но 일입니다. для нас, вот христиан, очень важно, что мы действительно жили правильно в этой жизни. 우리가 올바르게 살아가기 위해서는 정상적인 그리스도인들의 삶의 어떤 원리들을 알 필요가 있습니다. А для того, чтобы правильно жить, нам необходимо знать вот эти вот важные жизненные принципы, да, присущие для христиан. 알지 못함으로 인해서 손해를 보거나 신앙생활에 뒤로 물러가는 일이 있을 수 있습니다. Дело в том, что если не будем знать эти важные жизненные принципы, да, то мы понесем какой-то урон в духовной жизни, да, и можем даже отступить на шаг назад. 성경에는 그리스도인들이 어떻게 살아야 되는가, 어떻게 판단해야 되는가 하는 원칙과 같은 것들이 있습니다. А дело в том, что в Библии мы находим похожие на принципы, да, как мы должны жить, как должны поступать, как размышлять. 이런 원리에 해당한 것들은 마음에 잘 익혀둘 필요가 있어요. И то, что относится к этим принципам, желательно, чтобы они хорошо отложились, глубоко отложились в наших 이런 сердцах. 가르침들은 반복적으로 배워서 읽고 배워서 마음에 새겨두어야만 삶으로 나오게 됩니다. И нужно без конца вспоминать вот эти вот принципы, да, и желательно, чтобы они отложились в нашем сердце. 특별히 고린도전서 7장에는 그리스도인들이 마땅히 알아야 될 삶의 원리들이 기록이 되어 있습니다. И как раз в 7 главе 1 Коринфянам записаны вот основные жизненные принципы, которые должны христиане обязательно знать. 동시에 그리스도인들이 인생을 살면서
어떤 마음의 태도를 가지고 살아야 되는가 하는 것들을 드러내고 있습니다. И в то же время здесь явно показано, когда мы живем в этой жизни, да, какое у нас сердце должно быть у христиан. 크게 나눠서 말하면은 하나는 그리스도인의 올바른 위치의 문제이고 다른 하나는 그리스도인의 마음가짐에 대한 문제입니다. Если разделить на две большие части, первое, значит, это относится к тому, как христиане должны хранить свое место, и второе, это мотивация сердца у христиан, какое должно быть, что у него должно быть на сердце. 우리가 읽었던 17절에서는 И вот в 17 стихе, прочитанном нами, 각 사람이 하나님께 부르심을 받은 그 위치에서 최선을 다해야 된다 이렇게 말하고 тут 있습니다. написано, что человек вот должен поступать так, как ему Бог определил, да, он должен максимально поступать так, к какому месту он призван. 그런데 고린도 교회에 주신 편지인데 모든 교회에 이같이 명한다 이렇게 돼 있잖아요. Но данное послание, оно адресовано, конечно, к верующим Коринфской церкви, но как здесь написано, так и я повелеваю по всем церквам, то есть относится ко всем нам. 그래서 여기 7장은 1차적으로 고린도 교회에 주신 말씀이지만 본질적으로 모든 교회에 필요한 말씀을 적고 있는 И 겁니다. поэтому 7 глава, хоть и это послание отправлено церкви Коринфянам, но на самом деле, вот, прежде всего, это касается всех нас. Отправлено всем церквам, то есть адресовано. 7장을 얼핏 읽어보면 결혼에 대한 문제라는 걸 알 수 있어요. То есть, когда на первый взгляд мы читаем данную главу, кажется, что речь идет о браке, да? 그래서 결혼한 사람은 남편과 아내가 서로에 대한 마땅한 의무를 다 해야 된다 이렇게 말하고 있습니다. Здесь говорится о том, что вступивший в брак, что муж и жена должны выполнять все обязанности, которые они должны это делать. да? 남편은 아내에 대한 의무가 있고 아내도 남편에 대한 의무가 있다고 말하고 있습니다. Здесь говорится о том, что у мужа есть свои обязанности по отношению к жене и наоборот. 거기 읽어보시죠. Давайте прочитаем 3절부터 с 3 стиха 5절까지입니다. по 5. Муж оказывает жене должное благорасположение, подобное жена мужу. Жена не властна над своим телом, но муж. Равно и муж не властен над своим телом, но жена. Не уклоняйтесь друг от друга, разве по согласию, на время для упражнений в посте и молитве. А потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невоздержанием вашим. 단순하게 결혼 생활에 대한 의무를 얘기하고 있지만 Да, кажется, просто здесь говорится об обязанности каждого человека, когда он живет супружеской жизнью. 적용을 해서 생각을 해보면 Но если вот применить и подумать, 이 문제뿐만 아니라 남편은 아내에 대한 의무가 분명하게 있고 아내도 남편에 대한 의무가 분명하게 있다고 말합니다. здесь говорится о том, что на самом деле, да, что у мужа есть явные обязанности по отношению к жене, также у жены есть свои обязанности по отношению к мужу. 이를테면은 남편은 마땅히 아내와 가정의 생계를 책임질 수 있어야 되잖아요. И тогда мы приходим к выводу, что муж, естественно, должен отвечать за семью, он должен уметь зарабатывать, чтобы прокормить их. 아내는 마땅히 가정의 형편을 잘 보살펴야 되는 거잖아요. А жена должна, в общем, хорошо хранить семейный очаг, знать все, что в доме происходит. 무엇이 있다고 말하지 않더라도 우리가 본성적으로 잘 아는 것들입니다. Но даже если нам не скажут, да, что в семье должно быть, но мы по натуре своей, да, инстинктивно знаем, что, как делать, поступать в семье. 특별히 결혼 생활에서 그 결혼의 위치를 잘 지키라고 사도 바울은 말하고 있습니다. Особенно, что касается брака, апостол Павел советует, чтобы, да, люди хорошо хранили свое место. 자, 결혼을 семье. 한 상태에서 내가 구원을 받았습니다. Хорошо, представим, я был уже женатый или замужний и получил спасение. 나만 구원 받았어요. Только я получил 자, спасение. 그럼 결혼 관계는 어떻게 해야 되죠? А семейные отношения какими должны быть? 구원받은 그 위치에서 결혼 생활을 계속하라. 이것이 하나님의 뜻이에요. То есть имеется в виду, как ты получил спасение, и как ты был женатым, так и продолжай так и жить. 여기 10절, 11절 읽어보죠. 10-11 стихи прочитаем. «А вступившим в брак не я повелеваю, а Господь. Жене не разводиться с мужем. Если же разведется, то должна оставаться безбрачной или примириться с мужем своим. И мужу не оставлять жены своей». 그래서
한 가정에서 남편이나 아내가 구원을 받았다고 해서 그 결혼 관계가 깨어지는 것이 아니다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что если в семье муж, да, получил спасение или жена получила спасение, здесь нельзя, чтобы вот отношения брачные разбивались. 구원 유무와 상관없이 결혼 생활은 지속되는 겁니다. То есть независимо от того, человек вот, получил спасение или нет, семейная жизнь должна поддерживаться и 그런데 дальше. 그 중에 믿지 않는 사람이 끝까지 신앙 때문에 함께 하지 못하고 갈라지기를 원한다면은 갈라질 수 있다고 얘기합니다. Но если, допустим, вот в таком состоянии, да, кто-то из муж или жена, да, хочет развестись, тут дается рекомендация, чтобы он настаивает на том, что все же хочет развестись, то пусть разводится. 신앙 때문에입니다. 신앙 И теперь 때문에. нужно уточнить, что это из-за веры, 다른 문제 по 때문이 причине 아니고 веры. 나는 그 신앙을 가진 사람과 함께 할 수 없다고 나는 갈라서겠다고 얘기하는 경우예요. Вот обычно такая причина, да, вот из-за веры того или человека я не могу дальше жить, вот, и хочет развестись. 이것은 하나님이 허락하시는 거예요. 허락. И вот Бог допускает, пусть 하나님의 뜻은 разводится. 뭘까요? А воля-то Божия в чем заключается? 갈라서는 게 하나님의 뜻 아닙니다. Нет, воля Божия не заключается в том, что люди в итоге разводились. 신앙 때문에 같이 못 산다고 할지라도 최선을 다해서 화평을 추구하라는 것이 하나님의 뜻입니다. Воля Божия в том, даже если из-за веры человек дальше не может жить, но нужно приложить все усилия, все же, чтобы достигли мира в семье. 그래서 이혼할 수 있는 조건 중에 하나가 신앙 때문입니다. 신앙 И 때문. поэтому одним из условий развода является вот как раз вера. Да? Вот из-за веры люди разводятся. 우리가 아는 또 다른 조건 하나 있죠. То есть еще одно условие, которое мы знаем, 마태복음 19장에 있는 것처럼 как в Матфея 19 главе, 음행의 연고 이외에는 아내를 버리지 말라, 남편을 버리지 말라는 거 있죠. что не оставляли, чтобы жену или мужа, кроме как причины любодеяния. 그럼 음행이 있으면은 버리라는 얘기입니까? Тогда что, если есть любодеяние, нужно бросить вторую половину? 그 말이 아닙니다. Нет, речь не об этом идет. 그것은 하나님이 허락하시는 것이지 Это Бог просто допускает. 하나님의 본질 진정한 마음의 뜻은 뭐예요? Но искреннее желание сердца у Бога какое? 화평 중에 부르셨다. Что вы призваны в мире. 그런 Вот 일이 это. 있을지라도 최선을 다해서 결혼 생활을 유지하도록 하라는 게 하나님의 뜻이에요. То есть воля Божия, даже если это есть, то все равно нужно приложить максимум усилий, чтобы сохранить семью, то есть жить дальше в браке. 음행이 있어도 Даже если есть любодеяние. 신앙이 다른 것 때문에 반대가 있어도 И даже если вот кто-то противится от того, что другая вера, 화평 중에 우리를 부르셨기 때문에 но мы же призваны в мире. 화평하도록 최선을 다해서 노력했느냐를 물어야 됩니다. И поэтому нужно задать вопрос, сделал ли ты все возможное для этого мира? 그런 노력을 해보지도 않고 А когда человек не прилагал никаких усилий, 최선을 다하지도 않고 ничего не сделал, 나는 이혼하겠다. и говорит, я развожусь. 옳지 않습니다. Это неправильно. 하나님은 할 수만 있다면 모든 사람과 화평하라고 주님은 분명하게 말씀하셨습니다. Ведь Господь Бог, да, и говорил, да, что по возможности, чтобы мы были в мире со всеми людьми. 모든 사람과 화평하라 속에 왜 남편은 빠집니까? 왜 아내는 И в этих 빠집니까? словах со всеми людьми будьте в мире, почему мы упускаем, исключаем там им мужа или жены? 그래서 어떤 그런 상황이 벌어졌다고 해서 즉시 이혼해야 된다는 결론을 내리는 것은 성급한 겁니다. 주님의 뜻이 아니다 그 И 말이에요. когда что-то произошло, да, тут же приходит поспешно к выводу, что надо разводиться, это слишком непродуманное, необдуманное решение, этому Бог противится. 자, 15절부터 С 15 стиха 17절까지 다시 и 한번 по 읽어보죠. 17 мы еще раз прочитаем, с 15 по 17. «Если же неверующий хочет развестись, пусть разводится. Брат или сестра в таких случаях не связаны. К миру призвал нас Господь. Почему ты знаешь, жена, не спасешь ли мужа? Или ты, муж, почему знаешь, не спасешь ли жены? Только каждый поступает так, как Бог ему определил, и каждый, как Господь призвал. Так я повелеваю по всем церквам». 자, 이건 중요한 의미가 있어요. Здесь есть глубокий смысл. 자, 믿음 때문에 갈라지겠다 그러면 갈라서도 되는데 Да, когда человек хочет развестись из-за веры, по причине веры, да, можно разводиться. 최선을 다해서 화평하려고 노력해야 된다. Но нужно все же постараться приложить все усилия, чтобы достичь мира, 왜 그렇게 해야 примириться, 됩니까? помириться. Почему так нужно сделать? 구원 문제하고 관계가 돼 있는 Потому что 거예요. это имеет отношение к вопросу спасения. 내가
화평 중에 부르셔서 화평을 유지하는 쪽으로 방향을 잡으면 Если я признаю, что я призван к миру, да, и буду держаться за это направление, чтобы поддерживать этот мир, 남편이 구원받을지 어떻게 알겠느냐? 아내가 구원을 받을 수 있을지 어떻게 알겠느냐? тогда кто знает, может, муж получит спасение или жена получит спасение. 아, 큰일이잖아요. Это же большое дело. 그런데 갈려버리면 А когда разводятся, 사실 구원의 기회에서 완전히 фактически 멀어져 버리는 очень 거예요. отдаляется тогда от этого шанса получить спасение. 이런 중대한 문제가 있기 때문에 화평 중에 너희를 부르셨다는 것을 강조하고 있는 Вот есть такая 겁니다. важная проблема, и поэтому подчеркивается, да, что вы призваны в мире быть. 성경에서 이혼에 대한 문제를 말할 때 이혼 자체가 하나님의 관심이 아닙니다. Вот когда в Библии затрагивается вопрос развода, да, вот сам развод не является предметом интереса или озабоченности Бога. 불가피하게 그걸 허용을 하지만 하나님은 화평을 원하신다는 Да, он 거예요. неизбежно, иногда Господь Бог позволяет разводиться, но на самом деле нужно стараться держаться мира, 우리가 сохранить мир. 결혼 생활만 하는 건 아니죠. Но мы же не живем только брачной жизнью. 직장 생활을 할 때도 И это 마찬가지예요. касается, когда мы живем, когда работаем, ходим на работу. 자기 위치를 지키도록 노력할 필요가 있습니다. Стоит тут тоже постараться сохранить свое место, 자, положение. 21절, 22절입니다. 21-22 стихи. «Рабом ли ты призван, не смущайся, но если не можешь сделаться свободным, то лучшим воспользуйся. Ибо раб, призванный в Господе, есть свободный Господа, равный и призванный свободным есть раб Христов». 바울 당시에는 종과 주인의 관계, 종이 존재했잖아요. Во времена апостола Павла рабы были рабы, господины, 그런데 우리 시대에는 종이 없습니다. но в наше время рабов нет. 그래서 적용하면 직장 생활이에요. Поэтому давайте применим к месту работы. 여러분, 직장을 자주 옮기는 거 별로 좋지 않아요. Ничего хорошего нет, если человек часто меняет место работы. 왜 да? 좋지 않을까요? Почему тут нет ничего хорошего? 어떤 직장이든지 최선을 다해서 그쪽에서도 화평을 추구하는 게 맞습니다. То есть на любой работе, да, нужно стараться приложить все усилия, чтобы там тоже хранить мир. 그리고 직장을 옮길 때에도 주님이 정하신 원칙 아래에서 옮기는 게 필요해요. И когда человеку приходится менять место работы, следует этому человеку придерживаться принципа, да, изложенного Богом. 그런데 부르심을 받은 그대로 거하라는 얘기는 무슨 얘기예요? Но если тут сказано «поступай так, к чему ты призван», что означает? 최선을 다해서 그 직장의 한 구성원으로서 살아가라는 얘기예요. Или как Бог ему определил, это значит прилагай все усилия, чтобы достойно исполнить свои обязанности на этом месте. 그런 노력도 없이 А когда нет таких усилий, 사소한 일 때문에 из-за какой-то мелочи, 내가 싫으니까 뭐 Вот 내 мне 형편 때문에 мне не нравится, у меня есть свои 혹은 상사가 обстоятельства, 어떠한 모습이니까 하고 либо 그냥 начальник, 성급하게 어떤 것이든지 결론 내리지 말라는 얘기예요. либо начальник такой-сякой, да, и поэтому не надо вот поспешно выносить какое-то решение. 그래서 부르심을 받은 위치에서 최선을 다하는 것이 첫 번째 И 원칙입니다. поэтому первый принцип – поступать так, прилагать все усилия, чтобы вот сохранить то место, поступать так, как Бог ему определил. 그러면 내 위치를 옮기는 원칙이 있을 거 아니에요. Ну тогда у меня должен быть принцип, да, как я буду менять свое место. 기억해 둘 필요가 И 있습니다. да, нам всем стоит запомнить. 첫 번째는요. Первое. 죄를 벗어날 수 있는 쪽으로 선택을 해야 됩니다. Нужно сделать выбор так, чтобы там я мог избежать любой грех. 여기 보면은 결혼하지 않은 사람이나 과부가 절제를 할 수가 없어요. Вот как тут написано, да, неженатый, либо вдовица, да, или вдова, они не могут, да, вот так вот поддерживать воздержание, хранить 절제를 못하면 воздержание. 시험을 받게 됩니다. А когда у тебя ничего не получается с воздержанием, ты подаешь в искушение. 그것보다는 차라리 결혼을 하는 것이 낫지 않겠느냐 И 그랬어요. поэтому скажем, что лучше тогда вступить в брак. 8절 9절입니다. 8-9 стихи. «Безбрачным же и вдовам говорю, хорошо им оставаться, как я, но если не могут воздержаться, пусть вступают в брак, ибо лучше вступить в брак, нежели разжигаться». 사람마다 차이가 있어요. Конечно, каждый человек отличается. 절제할 수 없다면 Если человек не может воздерживаться, 빨리 결혼하는 게 좋습니다. тогда лучше уже пускай быстро вступит в брак. 자, 그래서 죄를 벗어나는 쪽으로 선택을 해야 Итак, 되는데 делай выбор
так, чтобы я мог воздерживать, то есть отдалиться от всякого греха. 직장 생활에서도 마찬가지예요. И поэтому то же самое, на месте работы мы должны так 어떤 поступать. 일은 불가피하게 부정한 일을 저지를 수밖에 없어요. Бывает такая работа, что ты неизбежно совершаешь какой-то грех, 특별히 нечестие, 내 беззаконие. 윗사람이 나에게 부정을 저지르도록 요구를 해요. Например, сам начальник требует от меня, да, и чтобы я совершил какое-то беззаконие, нехорошее дело. 어떻게 해야 되죠? И тогда что я должен делать? 법적으로 같이 공범이 될 수는 없잖아요, То есть, 그리스도인이. если я христианин, я не могу вместе с ним совершать совместно преступление, да? 그래서 회사에서 그 위치를 바꾸는 게 필요하고 Вот в данном случае тогда требуется, да, менять свое место в этой 그런 компании. 노력이 먼저 필요하겠죠. Во-первых, в этом надо постараться сначала. 내가 A라는 부서에서 일을 하는데 이 부서에 있으면은 자꾸 부정한 일에 연루가 되니까 B라는 부서로 저 좀 옮겨주세요. Вот, допустим, я работаю в подразделении, подразделении, и там вижу, что без конца из того, что я там работаю, совершаю какое-то беззаконие, и пишу заявление, чтобы меня перевели в другое подразделение. 직장을 유지하는지만은 위치는 조금 바꾸는 거잖아요. То есть, получается, я нахожусь на том же предприятии, только меняю чуть место. 근데 거기도 별반 다르지가 않아요. Ну и в этом подразделении нет ничего хорошего. 그래서 범죄할 가능성이 있다면 Опять есть вот эта вероятность того, что я совершу нехорошее что-то, беззаконие. 죄를 안 지을 수 있는 다른 직장으로 옮겨야죠, 당연히. Вот тогда, естественно, я перехожу уже на другое место работы, другое предприятие, где я уже не буду совершать грехи. 그때 위치를 옮길 수 있는 Вот 겁니다. тогда мы можем поменять место работы, 죄 짓지 않는 쪽으로. чтобы, главное, там не грешить. 그 다음에 어떤 직업은 А есть такие работы, 다른 사람을 타락시키는 직업이 있을 수 있어요. вот из-за моей профессии, да, другой человек, да, он падет, отступится. 그러면은 직업을 바꿔야 됩니다. Вот тогда нужно менять мне эту профессию. 내가 술집을 하다가 구원을 받았어요. Например, я получил спасение, но у меня было свое питейное заведение, где продавался алкоголь. 술 있는 곳에 좋은 일이 뒤따라오진 않아요, 보통. Обычно вряд ли что-то хорошее бывает, когда там продается алкоголь, так ведь? 알맞게 술 마시는 사람 만나는 거 정말 어렵잖아요. Очень сложно встретиться с людьми, которые понемножку знают свою меру, будем 근데 так 직업 говорить. 자체가 Но сама профессия, да, 그런 직업, 술을 파는 직업이 돼버리면 связана с продажей алкоголя, 그러면 그 직업은 옮기는 게 ну, 낫습니다. тогда лучше же менять эту профессию. 뭐 예를 들면 레스토랑을 열었어요. Например, ты открыл ресторан какой-то, 근데 손님들은 레스토랑에서 술도 팔기를 원해요. но посетители хотят, чтобы в этом ресторане всегда продавали и спиртное, так ведь? 나는 그리스도인이에요. А я христианин, 네, 음식은 팔지만 я продаю, то есть пищу, 메뉴에서 술은 блюда, 없어요. а вот в меню нет алкоголя, без 뭐 алкоголя. 이럴 수도 있잖아요. Такое может быть, да? 그것 때문에 손해를 보겠죠, 당연히. Естественно, ты из-за этого понесешь материальные убытки. 그렇지만 그 손해는 Но, тем не менее, 믿음으로 감당하는 거예요. вот этот урон ты с помощью своей веры переносишь. 주님의 말씀에 순종하는 쪽을 선택을 하면 Потому что ты сделал выбор, да, в сторону послушания, соблюдения Слова Божьего. 잠시 손해 보는 것 И 같지만 кажется, на некоторое время ты действительно несешь урон. 하나님이 결코 손해나지 않게 하신다는 것도 믿어야 됩니다. Но нужно верить также и в то, что Бог никогда не допустит, чтобы ты понес урон. 자, 그래서 죄를 벗어날 수 있는 쪽으로 선택해야 된다. Итак, делаем выбор так, чтобы там ты мог не грешить. 자, 그다음 두 번째 원칙은요. Второй принцип. 주님께 보다 더 영광을 돌릴 수 있는 쪽으로 선택을 해야 돼요. Нужно сделать выбор так, чтобы лучше я буду славить Бога. 자, 7장 21절입니다. 21 стих в 7 главе. «Рабом ли ты призван? Не смущайся, но если и можешь сделаться свободным, то лучшим воспользуйся». 자, 노예로 있다가 구원을 받았어요. Вот ты был рабом, получил спасение. 여기서 종이라는 거는 고대 사회에서 노예를 얘기하는 겁니다. А здесь рабы, это в древнее время были рабы. 이 слуги. 신분을 바꾸기가 쉽지는 않는데 Конечно, нелегко поменять вот этот статус раба. 노예로 구원을 받았는데 노예에서 풀려날 기회가 생기면은 Ты рабом был призван, да, но если вдруг у тебя появился шанс освободиться от 더 рабства, 자유롭게 주님을 위해서 신앙생활을 할 수가 있잖아요. значит, ты более свободно можешь жить духовной жизнью перед Богом. Так? 그러면 해방되는 쪽을 택하라 그 말이에요. Тогда делай выбор так, чтобы ты мог действительно освободиться. 자, 그래서 무엇이 더 주님께 영광이 될 것인가
영광이 되는 쪽으로 선택하는 게 좋아요. И поэтому второй принцип, ты делаешь выбор так, чтобы посмотреть, что же является, что же будет лучше для прославления Бога. 그다음에 세 번째는요. Третий принцип. 내가 직장은 좋은데 Работа мне нравится. 이 직장에서 도무지 전도할 기회를 찾을 수가 없어요. Но я понимаю, что на этой работе у меня абсолютно нет возможности благовествовать кому-то. 그러면 더 많은 사람을 전도하는 쪽으로 직장 옮길 수 있습니다. Тогда ты можешь поменять место работы, чтобы там ты мог большим людям благовествовать. 한 직장은 소득이 아주 많아요. Либо на одном месте ты можешь получить большой доход, 그런데 прибыль. 신앙 생활을 하는 데는 여러 가지 문제를 안고 있어요. Но на этом предприятии у меня будет очень много проблем для жизни, для духовной жизни. 돈은 많이 받는데 주일에 쉬지를 못해요. То есть ты получаешь большую зарплату, на воскресенье не дают выходного. 뭐 형제 자매들 모임에도 참석을 못할 만큼 바빠버려요. И ты так занят, что не можешь участвовать во всех собраниях, где собираются братья и сестры. 근데 다른 직장은 А вот есть другая работа, 돈은 적게 받아요. там зарплата меньше. 근데 의를 겸할 수가 있어요. Но ты можешь там совершать правду, да? 더 자유롭게 시간을 내서 신앙생활을 적극적으로 할 수 Ты 있다면 можешь больше уделить времени, можешь более активно жить духовной жизнью. 그리고 더 많은 사람을 건질 수 있는 길이 У 있다면 тебя есть путь, как можно больше людей спасти там. 어때요? 소득이 많은 쪽을 택해야 될까요? 적은 Итак, 쪽을 택해야 что мы будем 될까요? выбирать? Где большая зарплата, либо меньшая зарплата? Меньше. 대답을 안 하시네요. Не отвечаете, смотрю. 돈 중요하잖아요. 돈 Деньги-то 중요하잖아요. важны. 많은 돈을 받는 게 더 좋은 거잖아요. Все же лучше иметь больше зарплату. 그거 잘못된 건 없어요. Тут нет 아무것도. ничего плохого. 돈은요. Ведь деньги, 인생에서 중요해요. они важны все же, играют важную 우리가 роль в жизни. 그리스도인이니까 돈은 중요하지 않다. 잘못된 생각이에요. Неправильно человек мыслит и говорит, когда мы христиане, поэтому деньги не важны. Так? 자, 그런데 Но 성경은 이렇게 말하고 있습니다. Библия говорит следующее. 잠언 16장 8절. Притчи 16:8. Притчи, 16 глава, 8 стих. Страница 652. Читаем. «Лучше немногое с правдою, нежели множество прибытков с неправдою». 적게 벌지라도 그게 의를 겸하고 있다면 그쪽을 선택하라는 거잖아요. Да, пусть ты будешь меньше зарабатывать, но если ты можешь, да, вот, совершать правду, то лучше выбрать эту сторону. 우리가 어떤 직장을 선택할 때 얼마를 받는가 이게 한 가지 기준이죠. 틀림없이. Конечно, когда мы выбираем место работы, прежде всего нас интересует, да, какая там зарплата. Так? 그런데 그리스도인은 Но, тем не менее, христиане, 그것보다 앞서는 기준이 있어요. 앞서는 вот есть 기준. другой еще критерий, чем этот. 뭘까요? Как вы думаете, в чем заключается? 내가 주일에 참석할 수 있는가? Смогу ли я в воскресенье приходить на собрание? 내가 신앙생활을 좀 더 자유롭게 할 수 Могу ли я 있는가? более свободно жить христианской жизнью? 사실 모든 모임에 참석할 만큼 자유로운 직업은 많지 않아요. Конечно, мало такой работы, где ты можешь участвовать, да, во всех собраниях. 그렇지만은 더 할 수 있는 쪽으로 선택하는 게 맞다 그 Но 말입니다. лучше сделать выбор так, что все же где побольше можешь участвовать в собраниях. Такую работу. 돈 많이 받고 생활은 점점 안정되어 가는데 Да, ты получаешь большую зарплату, все, твоя жизнь упрочивается, все замечательно в твоей жизни. 모임에 참석하지 못하는 경우가 많아지면은 Но когда ты все чаще не можешь участвовать уже в собраниях, 그러면 영적으로는 엄청난 손해를 보는 거예요. тогда в духовном плане ты несешь огромный урон. 그건 옳지 않은 И 겁니다. поэтому это неправильно. 그럴 때는 심각하게 Таких случаев 자신의 직장에 대해서 생각해 봐야 되는 нужно 거예요. серьезно подумать о своей работе, о своей профессии тогда. 그래서 하나님 말씀대로 적은 소득이지만 의를 겸하고 있다면 이쪽을 선택한다는 원칙들을 마음에 새겨두고 일을 찾아야 되는 И 겁니다. поэтому, как Господь говорит, лучше немного с правдой, нежели множество прибытков с неправдой. Пусть я меньше буду зарабатывать, но там, где я могу жить с правдой. 그리스도인이 돈을 얼마 주느냐를 기준을 삼아가지고 자꾸 움직이면은요, Если христианин без конца будет находить работу и спрашивать, какую зарплату я буду получать, 그 사람 마음의 주인이 누구라는 말이에요. тогда кто же является господином его сердца?
하나님과 재물을 겸하여 섬길 수 없다고 То есть сказано, 말씀하셨잖아요. что не можете служить Богу и мамоне 마음의 одновременно. 주인은 딱 한 분이에요. То есть 하나님이에요. господин в моем сердце только один, это Бог. 그래서 물질적인 손해를 보더라도 Пусть я несу материальные какие-то убытки, 주님 편을 택하는 게 но 맞습니다. будет правильно избрать сторону 그래서 Господа. 이런 원칙을 분명하게 세워두면 Если вот этот принцип будет крепко стоять, 그럼 하나님의 네. 약속 안으로 들어가는 и 거예요. тогда я вхожу в Божие обещание. 당장은 손해 보겠지요. Да, вначале будут, конечно, 나는 убытки. Я 더 буду... 많은 돈을 벌 수 있는 능력이 있지만 Хоть у меня есть вот эти способности побольше зарабатывать, 내가 그걸 포기를 했어요. но я отказался от этого сам. 그거는 주님께 드리는 것이 되는 거예요. И 주님께 это 드리는 получается, 것. что на самом деле это преподношу Богу. 우리가 잘 아는 да? 말씀. Как мы знаем хорошие слова. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Ищите же прежде всего Царствие Божие и правда Его. 내가 직장도 그런 쪽을 선택을 했어요. Если в соответствии с этим принципом, да, я избрал работу, выбрал, 그러면 뒤따라오는 하나님의 약속이 뭐예요? тогда вот последующие Божьи обещания в чем будет заключаться? 그리하면 이 모든 것을 И 더하시리라. это все приложится вам. 주님의 은혜가 뒤따라오는 То есть за 거예요. этим последует Божья благодать. 돈을 적게 받는 직장인데 Вот хотя на этой работе я получаю меньше 반대로 зарплаты. 수많은 사람들한테 복음 전할 기회를 얻을 수도 있어요. И наоборот, я здесь имею огромный шанс, да, как можно больше со многими людьми соприкасаться, чтобы они могли получить спасение. 손해입니까? И 이익입니까? поэтому что здесь, о чем здесь можно говорить? Об убытке, либо о прибыли все же. 그거 생각해 봐야죠. Надо подумать. 계산해 봐야죠. Просчитать. 영원히 이익 보는 거잖아요. Конечно, это будет вот этот доход, вечный доход. 그럼 하나님이 물질적으로는 우리에게 은혜를 베풀지 않을까요? Тогда что, в материальном плане Бог не дает нам благодать? 시편에 분명하게 나와 있잖아요. Ведь в Псалме там четко написано. 하나님은 믿는 자나 그 후손이 평생에 자기가 걸식하며 사는 것을 본 적이 없다고 시편 기자는 얘기합니다. Что вот, да, автор вот этого Псалма говорит о том, что он всю жизнь вот наблюдал за праведниками, ни разу не видел, чтобы Бог допускал, чтобы они голодали. 의인의 집을 가만히 살펴보니까 Он когда понаблюдал внимательно за домом 그가 праведника, 하나님 뜻을 따라서 사는데 этот человек живет по воле 그 Божьей, 자신뿐만 아니라 그 후손까지도 결코 굶어 죽질 않는 거예요. но он видит, что ни сам этот человек, ни его потомки никогда не голодали. 여러분, 물질적으로도 하나님의 도우심을 입을 수가 있습니다. Поэтому и в материальном плане мы можем получать помощь от Бога. 여러분, 사람들이 계산하는 산수하고요. Вот если взять арифметику, когда человек, да, своим умом подсчитывает, 하나님의 산수는 다르다는 걸 알아야 есть Божья 돼요. арифметика, они совершенно отличаются. 우주 만물을 창조하신 분이 하나님이시기 때문에 Ведь Бог, который сотворил всю Вселенную и все, что есть, 당장의 물질적인 손해를 볼지 몰라도 может быть, на некоторое время ты сейчас, да, несешь какие-то материальные убытки, 이 땅에서도 배나 갚아주실 수 있는 능력이 있다는 걸 но у 생각해야 Бога есть 됩니다. такая сила, что на этой земле Он может воздаст несколько раз. 그리고 Да? 우리는 요구할 수도 있어요. И также мы еще можем требовать, 하나님 просить. 말씀대로 제가 주님의 나라와 주님의 의를 구하는 쪽을 선택을 했는데 너무 어렵습니다. Господь, по слову Твоему, я избрал действительно, я придерживаюсь этого принципа, ищите Царство Божие прежде всего, да. Но мне 약속하신 대로 очень тяжело 이 сейчас. 문제를 책임져 주세요라고 요구할 수 있는 겁니다. И мы можем попросить Господа, Господь, ведь Ты обещал, поэтому давай отвечай за свои слова. 하나님이 이 모든 것을 더하신다고 말씀하셨잖아요. Ведь Ты же, Господь, 약속을 сказал, 근거로 요구한다 그 말이에요. 기도할 수 있다 그 말이에요. да, что и это все приложится вам, поэтому на основе вот этого Божьего обещания я буду просить у Господа. 자, 근데 위치를 옮길 때 주의해야 될 것들이 И 있는데 поэтому нужно обратить внимание на некоторые моменты, когда мы меняем место. 믿음이라는 이름으로 위치를 옮기지만 사실은 자기 욕심의 유익을 위해서 옮기는 경우도 있어요. То есть бывают такие случаи, да, под видом веры человек меняет место работы, но на самом деле у него мотивация очень простая. Это плотские какие-то проблемы. Ты хочешь решить эти материальные проблемы. 사실은 돈을 많이 준다고 해서 끌려가지고 그쪽을 택했는데 겉으로는 사람들에게 뭐라 그래요? 아유, 내가 그쪽이 신앙생활 하는 게 더 자유로워서 그쪽을 선택했어. 이렇게 말할 수도 있다 그 말이에요. На самом деле он, может быть, поменял это место работы, поскольку ему обещали большую зарплату, а при людях он будет говорить, просто я меняю это место работы, я могу более свободно тут жить духовной жизнью. 그럼 잘못된 거죠. Это, конечно, 자, неправильно. 그 다음에 또 한 가지. Есть еще одно. 직장을 이제 자유롭게 신앙생활하기 위해서 직장을 옮기라고 하니까
И чтобы жить духовной жизнью более свободно, ему сказали поменять место работы. 예를 들면 오늘 이 말씀을 딱 들었어요. Например, сегодня человек услышал эти слова, 월요일 날 가서 사표 냅니다. и в понедельник идет, пишет заявление об уходе. 맞아요, 틀려요? Правильно это или нет? 틀려요. Неправильно. 왜 틀려요? Почему неправильно? 아무런 대책도 없이 Потому 일부터 что 그만두면 어떡해요? Ты ничего не подготовил, никаких контрмер, и тут сразу бросаешь работу. 그래서 대책을 세우지도 않고 성급하게 자기 위치를 벗어나는 거 옳지 И поэтому 않습니다. ничего не подготовив, просто поспешно ты оставляешь это место, увольняешься, это неправильно. 그 다음에 세 번째로는요. Третье затем. 주님과 충분하게 의논을 해야 돼, 의논. Нужно сполна пообщаться с Богом, да? 기도하고 Посовещаться. 주님께 충분히 Да? 이 문제를 놓고 기도를 하고 То есть перед этой проблемой ты молишься, имея эту проблему, ты молишься перед Господом. 그다음에 주님의 뜻과 섭리를 따라서 자연스럽게 할 필요가 있다 그 И 말이에요. потом, само собой, ты принимаешь решение очень естественно, по воле Божией и в соответствии с Его промыслом Божьим. 잠언 19장 19 глава притчи, 19장 2절 3절입니다. 2-3 стихи, страница 654. Читаем. «Нехорошо душе без знаний, и торопливо ногами оступится. Глупость человека извращает путь его, а сердце его негодует на Господа». 발이 급해서 잘못하는 사람들이 있어요. Вот есть люди, которые из-за торопливых ног отступают. 자기가 미련하게 자기 길을 굽게 해놓고 하나님을 원망하는 사람이 생길 수 있다 그 말이에요. Из-за своей глупости он искривляет свой путь, но тут негодует он на Господа. 그래서 우리는 직장뿐만 아니라 우리의 모든 일을 하나님과 의논해야 됩니다. Поэтому, что касается не только работы, но во всех сферах мы должны всегда общаться, советоваться с Богом. 지속적으로 기도함으로써 하나님의 뜻을 알고 하나님의 지혜를 구해야 되고 Конечно, нужно непрестанно молиться, чтобы узнать о воле Божьей, о Его промысле. 성경을 날마다 읽고 묵상하는 가운데 하나님의 뜻을 발견해야 되는 То 거예요. есть каждый день, читая Библию и размышляя, мы должны все же обнаруживать волю Божью. 그래서 우리한테 요구되는 건 너는 범사의 그를 인정하라. И поэтому что от нас требуется, чтобы во всем познавали Его. 우리의 모든 인생의 문제들을 하나님과 의논해야 됩니다. То есть, если есть у нас все какие-то жизненные проблемы, мы должны всегда общаться с Богом, обсуждать с Ним. 그리하면 советоваться. 내 길을 지도하시리라. И тогда Он направит путь мой. 어떻게 가장 안전한 인생의 길을 살 수 있어요? Как человек может всегда жить спокойной, такой прочной жизнью? 어렵지 않아요. А на самом деле это несложно. 너는 범사의 그를 Во 인정하라. всем познавай Его. 하나님, 이런 문제를 어떻게 하는 것이 하나님 뜻에 합당할까요? 라고 물어야지요. Нужно спрашивать Бога, у меня есть такая проблема, вот какой самый лучший путь, да, как соответствующий путь решения? 그러면 올바로 이해하게 됩니다. И ты потом начинаешь правильно понимать, 혹은 уразумеваешь, 성경을 읽는 가운데 설교를 듣는 가운데 무엇이 하나님의 뜻인가 발견하게 됩니다. либо ты обнаружишь эту волю Божию, читая сам Библию, либо слушая проповедь. 잠언 3장 5절에서 Притчи, 6절입니다. 3 глава, 5-6 стихи. Глава 3 притчи, стихи 5 и 6. Читаем. «Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои». 우리가 신앙생활을 할 때는 세상살이와는 달라요. То есть, когда мы живем христианской жизнью, все же эта жизнь отличается от мирской, да? 세상에서 살 때는 Когда мы жили в миру, 내 지식과 내 경험이 아주 유익하거든요. мои знания, мой опыт, они очень были полезны, так ведь? 그리고 그것을 따라서 우리가 판단하고 선택을 하게 И в 됩니다. соответствии с этим мы выносили какие-то решения, суждения. 근데 구원을 받고 신앙생활을 할 Но 때는 когда уже человек после спасения живет христианской жизнью, 그거는 세상의 사람들이 살아가는 방식이에요. и ты понимаешь, что это образ жизни мирских людей. 내 지식과 내 경험을 앞서는 것이 있다는 걸 아셔야 됩니다. И мы должны знать, что прежде моего знания и опыта есть что-то другое еще до этого. 너는 выше. 범사의 그를 Что во 인정하라요. всех путях познавай Его. 하나님께 말하는 거예요. То есть, 하나님께. в другом переводе, признавай Его, да, то есть мы должны говорить это Богу. 그것이 하나님을 인정하는 И 거거든요. тем самым мы признаем Бога.
그리하면 하나님께서 네 길을 지도하시리라 И 그랬어요. Он поведет тебя по всем стезям. 그래서 신앙생활할 때 자신을 스스로 지혜롭게 여긴다, 자신을 다른 사람보다 더 신령하게 여긴다, 미련하고 어리석은 겁니다. Поэтому глупо, да, неразумно, когда человек, живя христианской жизнью, считает себя мудрее других, что он самый мудрый. 자, 스스로 지혜롭게 여기지 말라는 가르침이 많습니다. 반복됩니다. 성경에서. В Библии без конца вот есть такие учения, да, и учат нас, чтобы мы сами не считали себя мудрыми. 하나님을 생각 안 하면 어떻게 결정하고 판단합니까? И когда человек не думает о Боге, да, не признает Его, да, какие решения он принимает, как он думает. 자기 지식과 경험과 자기 생각으로 판단하고 뭘 어떻게 하겠다고 선택하잖아요. То есть 그죠? он привлекает свой опыт, свои знания, да, и он начинает размышлять, и на основе этого принимает какое-то решение. 그게 뭐예요? Это о чем говорит? 스스로 지혜롭게 여기는 Что 거예요. сам себя считает мудрым. 내 생각대로 사는 것이 자기 자신을 지혜롭게 여기기 때문에 자기 생각을 따라서 사는 То 거예요. есть он считает, что это мудро, когда я живу по своему рассуждению, и считает, что нужно так и жить. 우리보다 가장 지혜로우신 분이 계시는데 А ведь есть, наоборот, самый мудрый, чем мы. 그분께 물었으면 훨씬 더 안전한 길을 갈 수 있을 Если 텐데 бы спрашивали у него, тогда бы намного прочной или безопасной жизни мы шли. 여러분은 жили. 신앙생활을 하는 가운데 하나님께 묻는 습관이 있으신가요? Интересно, вот у вас есть эта привычка, да, живя христианской жизнью, спрашивать у Бога? 어때요? 하나님께 각. 묻습니까? Вы спрашиваете у Бога? 어떤 일은 너무 익숙하고 쉬우니까 그냥 해오던 대로 하십니까? Либо какая-то работа очень привычная, да, уже есть опыт, и поэтому как делали, так и поступаете. 그런 실수를 범하기가 아주 То 쉽다는 말이에요. получается, что очень легко совершать 그러니까 именно такую ошибку. 주님께 묻는 거는요. Расспрашивать у Бога. 훈련해야 돼, 훈련. В этом нужно тренироваться. нам, 의식적으로 да? 훈련을 해야지만이 습관이 되는 Только 겁니다. сознательно тренируя, да, это войдет в привычку. 그래야 모든 일을 주님께 묻는 사람이 되는 거예요. И тогда во всех делах будем вопрошать Господа. 구원받고 나를 내버려 둬버리면은요. А если, получив спасение, оставим себя в покое, 구원은 받았을지 Да. 모르지만 может быть, действительно ты получил спасение, 내 인생의 문제를 자기가 생각하고 자기가 판단하고 선택해버리죠. но тогда свои жизненные вопросы, да, ты будешь сам решать, делаешь какой-то выбор, все сам. 그것이 습관이 되어버리면은 И это войдет в привычку потом. 권면을 받아들이지 И 않습니다. тогда не будешь принимать какие-то советы, рекомендации. 안 받아들여요. Ты не будешь принимать чужие советы. 권면은 권면일 뿐 나하고 상관없어요. То есть советы есть советы, они не имеют никакого отношения ко мне. 그럼 어떤 인생이 돼요? И тогда какая будет жизнь? 성경 따로, Так, Библия отдельно, 나 따로. я отдельно живу. 완전히 이중적인 삶이 То 되는 есть 거죠. вполне совершенно двойная жизнь тут получается. 이게 위선자의 Да, 삶입니다. это жизнь человека лицемерного. 바리새인만 위선자가 아니고 Не думайте, что только фарисеи были лицемерами. 구원받은 사람도 위선자로 살아갈 수 있다는 걸 아셔야 Мы должны 됩니다. помнить о том, что и спасенный человек может жить вот этой лицемерной жизнью. 여러분 교회 가운데서 우리가 구원받고 함께 신앙생활 하지만 Вот смотрите, вот в церкви, да, мы получили спасение, вместе живем духовной жизнью. 우리가 피할 수 없는 게 있는데 Но есть что-то неизбежное, чего мы не можем избежать. 우리 모두가 위선적인 모습을 가지고 있다는 거죠. Что все мы имеем какой-то мере вот этот лицемерный облик. 우리입니다. 우리. Это мы как раз, 저도 들어가요. включая и себя. 여러분에게만 말하는 게 아니고 Я не говорю только в отношении вас. 그래서 스스로 지혜롭게 여기지 말라고 주님은 И 얘기하십니다. поэтому Господь без конца советует, не считайте сами себя мудрыми. 그게 어리석은 사람들의 생각이에요. Это мысли глупых людей. 또 신앙생활 하다가 보면은요. Также, когда живем духовной 나 жизнью, 구원받은 지 오래됐거든요. я же давно получил спасение. Да? 구원받은 지 오래됐으니까 내 믿음의 분량도 꽤 수준이 И 높을까요? поэтому означает ли это, что тогда и уровень веры у меня очень высокий? 아, 전혀 아니에요. Нет, абсолютно нет. 그렇게 되면 좋지요. Хорошо было бы, чтобы действительно это соответствовало. 구원받은 지 오래 받았다고 해서 그 사람의 신앙의 분량이 잘 자라 있는 게 Но 아니에요. то, что он давно уже получил спасение, не значит, что у него настолько выросла и вера. 항상 언밸런스가 있어요. Всегда 언밸런스. есть 불균형이 있어요. дисбаланс есть всегда. 근데 무슨 생각을 해요? Но человек как думает? 나는 Что я 다른 형제 자매들하고 조금 다르대요. все же отличаюсь от других братьев и 뭐가 сестер. 다른데요? А в чем отличие-то? 나는 좀 다를까요? 여러분 어떻게 생각하세요? Как вы считаете, буду ли я отличаться тогда от других?
От того, что 저는 목사니까 либо, допустим, от того, что я пастор, 여러분들하고 뭐 신앙의 분량에 있어서 저는 좀 다를까요? 조금 더 신령할까요? что у меня более духовная вера, есть какой-то другой у меня уровень веры, в отличие от вас. 제가 다른 사람 몰라서 제 얘기합니다. Я просто не знаю других людей, пасторах, поэтому о себе говорю. 그러면 얼마나 이상적이고 좋겠습니까? Тогда было просто идеально, замечательно было бы. 그렇지 않아요. Но это не так. 여러분 중에서 Вот среди вас, 저보다 믿음이 좋은 사람들이 있어야지요. 당연히. это естественно, чтобы были те, которые вера намного лучше, чем у меня. Должны быть такие люди. 내가 다른 사람보다 신앙에 있어서는 조금 더 앞섰다, 우월하다 이런 생각을 버리세요. И поэтому давайте оставим свои мысли, да, все равно, что по сравнению с другими людьми у меня вера более превосходящая, лучшая, 어떤 отличается. 형편없어 보이는 사람도 Вот даже человек, да, абсолютно несуразный, не на что смотреть. 나보다 да? 더 나은 점이 있을 수밖에 없어요. Но у него тоже, естественно, есть свои какие-то достоинства, в отличие от меня. 다양한 사람들을 Да. 교회 가운데 모아두셨거든요. Ведь Господь собирает разных людей в церковь. 나는 어떤 일을 더 잘할 수 있을지 몰라도 Может быть, я действительно могу какую-то работу лучше выполнять, 다른 사람은 다른 일을 더 잘할 수 있어요. а этот человек может другую работу 그래서 лучше, чем 모두가 я. 교회에 필요한 사람들을 모아두신 거다 그 말이에요. Поэтому в церкви собраны все люди, нужные друг другу. 형제 자매를 대할 때 높낮이로 대하면 큰일 납니다. 높고 낮음으로 대하면 да. 큰일 납니다. Поэтому я, когда буду относиться к другим братьям и сестрам, не надо какие-то вот ранги какие-то устраивать, что кто-то выше, ниже. 특별히 교회 임원들은요. Особенно это касается служителей церкви. 낮은 마음 갖는 게 아주 중요해요. 낮은 Очень 마음. важно для них иметь вот это смиренное сердце, 빌립보서 2장에 как филиппийцев во второй 교회 안에 главе. 모든 일을 할 때에 Когда мы выполняем разные служения в церкви, 그리스도 예수의 마음을 가지라 그랬어요. тогда нужно иметь те же чувствования, как у Иисуса Христа. Да? 하늘보다 높으신 분이 가장 낮은 땅에까지 임하셨잖아요. Почему? 육체로 Потому что 낮고 тот, 천한. который выше всякого неба, да, он смирил себе так, в таком уничиженном виде пришел на эту 그리스도 землю. 예수의 마음은 겸손한 И 마음이거든요. поэтому чувствование Иисуса Христа не основано на 그래서 кротости, скромности. 신앙이 자라면 자랄수록 И поэтому, чем растет у тебя вера, 성경을 잘 알면 알수록 чем больше ты знаешь Библию, лучше знаешь, 마음이 낮아지는 게 정상이에요. это будет нормально, когда ты смиряешь свое сердце. Да? 마음이 Будь 높아져 смиренным, 있다면 а если сердце превозносится, 잘못된 성장입니다. 잘못된 значит, это 성장. неправильный рост 옳지 않아요. какой-то 주님이 идет. 반드시 끌어내리십니다. Это значит неправильно. Господь Бог непременно стащит тебя 그래서 вниз. 마음을 딱 낮추시되 Поэтому смиряем свое сердце. 바닥에 그냥 바짝 엎드려서 살아요. Да? 그거 가장 안전해요. Символически жить просто вот так вот, навзничь легли на пол и живем. Это будет самый безопасный метод. 모든 형제 자매가 교회 안에서 Когда все братья и сестры в церкви, 다 나보다 나은 점이 한 가지씩은 있다. нужно думать так, что у каждого есть все равно какие-то превосходящие свойства, чем у меня. У каждого есть что-то лучшее. 그러면 안전할 수 있어요. И тогда ты будешь в безопасности. 근데 형제 자매를 볼 때에 Но когда смотришь на брата или сестру, 겉으로 드러난 거 보지 마시고 давайте не будем смотреть на внешние стороны. 주님 닮은 모습이 뭘까? 저 형제에게서, Нужно 저 смотреть, 자매에게서 да, что есть то, что он подражает Христу, что-то похожее у Христа 그걸 есть. 발견해서 그걸 Да? 보시라고요. Вот это обнаружим, обращаем внимание на это. 그러면 아무 문제가 안 И тогда 생겨요. никаких проблем не будет. 그런데 그런 거 안 보고요. Но когда вместо того, чтобы смотреть на это, 눈에 보이는 거, 외모를 찾고 중시를 하는 ну, 거예요. без конца обращаем внимание на внешнее, что бросается в глаза, 자, 그래서 문제가 생기는 и тогда 겁니다. возникает проблема. 자, 그래서 구원을 받았을 때에 И поэтому, когда получили спасение, 자기 위치를 지키면서 최선을 다하는 것이 결국은 전도의 발판이 되는 когда ты 겁니다. хранишь свое место и прилагаешь все усилия, вот это и становится хорошим трамплином для благовествования другим людям. 고린도전서 7장 1 Коринфянам, 7 глава. 7장에 갈피를 꼽아 두셔요. Оставьте 자주 там 돌아갈 закладку, 겁니다. чтобы постоянно будем туда возвращаться. 7 глава. 29절에서 33절까지 같이 한번 С 읽어보겠습니다. 29 по 33 стихи читаем вместе. С 29 по 33. «Я вам сказываю, братья, время уже коротко, так что имеющие жен должны быть как не имеющие, и плачущие, как не плачущие, и радующиеся, как не радующиеся, и покупающие, как не приобретающие, и пользующиеся миром сим, как не пользующиеся, ибо проходит образ мира сего. А я хочу, чтобы вы были без забот. Не женаты заботиться о Господнем, как угодить Господу, а женаты заботиться о мирском, как угодить жене. Есть разность между замужней и девицею».
자, 교회 안에서 내가 자기의 위치를 지키는 것이 중요하다고 얘기를 했는데, Вот я сказал, что очень важно хранить свое место в церкви. 자, 이제는 마음의 자세, И 마음 теперь мы 자세, смотрим на сердце уже, 마음 да? 태도가 늘 같아야 된다고 То есть 얘기하는 отношение 겁니다. сердца должно быть всегда одним и тем же, 어떤 одинаковым. 마음 자세예요? Какое же сердце должно быть у человека? 여기 지금 고린도 전서 7장 결혼 문제에 대해서 쭉 얘기하는 것 같은데 Вот я вам говорю, что 7 глава, кажется, она затрагивает вопросы брака. 정말 중요한 문제는요. Но на самом деле очень важный вопрос, какой затрагивается. 여기 지금 29절이에요. Как в 29 стихе написано. 우리가 이제 바울이 편지를 쓸 때 그러다? 어떤 상황 속에 놓여 있었느냐를 얘기하는 겁니다. То есть Павел говорит, да, здесь, когда он писал данное послание, в какой ситуации он находится, 이 편지를 находился. 쓰게 된 시대적인 배경을 Да. 모르면 여기 7장 이해하기 어려운 대목이 있어요. Если, читая данную главу, да, мы не будем знать, какое же время тогда было, тогда что-то сложно будем без конца сталкиваться со сложным для понимания. 처녀딸을 시집 бо내는 것은 잘하는 일인데 혹시 또- 시집을 안 보내는 것은 더 잘하는 일이다. Вот если свою девицу ты отпускаешь замуж, выдаешь замуж, это хорошо. Но если еще не выдаешь замуж, это еще лучше. 결혼을 하는 것은 잘하는 건데 Это хорошо, когда человек вступает в брак, 결혼을 안 하는 것은 더 잘하는 но 것이다. когда не вступает в брак, еще лучше. 여기 읽다가 보면 그런 말이 То 있어요. есть, когда мы читаем дальше, мы сталкиваемся с этим утверждением, 아, 그럼 우리 결혼하지 말라는 тогда 얘기예요? что ли призывает вообще не вступать в брак? 이런 말 어떻게 이해를 해야 То есть, 돼요? тогда как понимать эти слова? 이 편지를 쓴 배경을 알아야 돼요. Нужно знать, на каком фоне писал, 어떤 배경 속에서 그런 말을 하고 то есть, 있는지. на каком фоне Павел говорит вот эти слова. 자, 여기 26절에 В 보면은 26 стихе здесь. 곧 임박한 환란을 인하여 그랬잖아요. 임박한 환란. 26절에. 26 по-настоящему, что-то кругом. Да. Ну, то есть здесь говорится о том, что вот-вот скорби надвигаются. 없어요. 26절에. 없는데? 그럼 뭐라고 돼 있어요? 그냥 그대로 남은 것이 좋다고. 그 앞뒤에도 없어요. Нет. 아, 번역이 조금 다르게 Да, 돼 что-то 있어요. не совпадает 번역이 с 좀 다르게 돼 переводом. 있어요. 근데 이거 제가 찾아봤었는데 Ну, я 여기 вот 환란이 находила, 있다. 그래서 곧 환란이 임할 것이다라는 что 표현이 вот 있습니다. надвигаются скорби, там есть такое выражение. Вот-вот будут 자, скорби. 무슨 얘기냐면 То есть что я хочу сказать? 초대 교회는 엄청난 박해가 뒤따라왔잖아요. Что в первых апостольских церквях было очень много 특히 гонений, 네로 да? 황제 особенно 같은 при 경우. императоре Нероне. 지금 그런 어떤 엄청난 환란을 И вот сейчас 고난을 앞에 두고 있는 거예요. Впереди ожидает огромные трудности, скорби. 자, 이런 상황 속에서 И вот в такой ситуации 뭐 결혼할 수 있다. человек может вступать в брак. 그런데 결혼하지 않는 것이 육체의 고난이 적다는 거예요. Не вступая в брак, у него меньше физических страданий. 여기 이제 보시고 28절에도 그렇게 돼 И в 있잖아요. 28 стихе написано. Впрочем, 장가가도 죄 짓는 거 아니다. если женишься, не согрешишь. 시집가도 죄 짓는 건 아니다. Также девица выйдет замуж, не 그렇지만 согрешит. 육신의 고난이 뒤따른다 Но 이렇게 돼 있죠. таковые 고난이 будут 있을 иметь 것이다. скорби по плоти, сказано, что будут скорби. 아, 그렇잖아요. 고난 가운데서 내 한 몸과 한 신앙을 지키는 게 더 수월하겠습니까? 아니면 가정 전체를 Вот 지키는 게 когда 더 скорбь, да, все 수월하겠어요? же мне легче самому, вот, да, что-то сохранить, да, или заботиться о себе, либо еще нужно заботиться о всей семье там. 자기 혼자 신앙을 지키는 것이 더 낫다, 더 Поэтому 수월하다 그 말이에요. намного лучше, когда ты один, да, пытаешься сохранить свою веру. 엄청난 핍박이 뒤따라올 것이기 То есть за 때문에. этим потом последуют огромные скорби, 그리고 이때 гонения. 교회는 어떤 생각을 하고 И 있냐면 в это время церковь как размышляла? 29절에 29. 내가 이 말을 하노니 때가 단축하여졌다 Что я 그랬잖아요. вам сказываю, братья, время уже коротко. 자, 무슨 때가 단축됐다는 Что за 거예요? время уже коротко? 주님 재림하실 때가 Что 가까워졌다 그 приближается еще 말이에요. больше время второго пришествия. 그러니까 초대교회 당시에도 환란이 있었는데 Поэтому в ранних церквях в то время были гонения, 이거 주님 때가 трудности. 오실 때가 단축되었기 때문이다 그런 얘기인데 И сказано, что это от того, что время пришествия Господа стало коротким уже. 우리도 마찬가지예요. И это касается и нас. 주님 재림 전에 엄청난 환란이 있잖아요. 7년 Что? 환란. Что до пришествия Господа будут огромные трудности, если взять даже вторую 7-летнюю скорбь. 그래서 결국은 우리의 마음가짐이 초대교회에서부터 첫 번째가 뭐예요? 주님이 오신다는
재림한다는 의식을 가지고 살아야 된다는 거예요. 마음 А 자체가. поэтому у нас тоже такое волнительное состояние должно быть сердце, да, что вот Господь Бог грядет, что 언제 время 오셔요? коротко. Правда, когда Он придет, 몰라요. не знаем 성경이 точно. 명확하게 말하지 Библия не 않아요. говорит точно, когда Он 그래서 придет. 초대교회 시대부터 모든 그리스도인이 재림에 대해서 어떻게 생각하고 살았느냐? Поэтому со времени вот этих ранних церквей до сегодняшнего дня, как христиане жили, о чем думали, 주님이 오실 때가 가까웠다. что приближается время второго пришествия. 내가 살아있는 동안에 주님이 오실 것이다. Что пока я жив, Господь придет, во время моей жизни Он 이렇게 придет. 살았어요. Вот так вот и жили с 이것이 таким настроем. 올바른 건강한 종말론입니다. И это и есть как раз правильная теория конца этого мира. 교회는 시작할 때부터 그런 생각을 붙잡고 살았던 То есть, 거예요. получается, с самого начала церковь держалась за эти мысли и жила. 우리도 마찬가지입니다. И мы то же самое. 세상의 징조가 어떠하든지 간에 Какие бы признаки ни были в этом мире, 재림에 대해서 어떤 견해를 가지고 있든지 и 간에 какое бы мнение ни было о втором пришествии Господа, 주님이 재림하신다는 명백한 성경의 진리잖아요. но это же явная истина, что Господь Бог грядет во второй раз. Это 틀림없이 библейская 오십니다. истина. И Он точно придет. 자, 그런데 언제 오실 거냐? Только когда Он 날과 придет, 시는 우리가 몰라요. ни от дней, ни часа никто не знает. 그런데 어떻게 해야 된다고요? Но как нужно, тем не менее, жить? 내가 살아있는 동안에 오신다는 생각을 붙잡고 살라 그 말이에요. И живи и так, думай, что при твоей жизни Господь Бог придет. 이게 건강한 생각이에요. Это здравое мышление 근데 будет. 아예 재림에 대해서 생각을 안 Но 해버리면 когда человек вообще не будет думать о втором пришествии и жить, 깨어서 살지 못합니다. он не сможет жить бодрствуя. 그리스도인답게 Да? 살지 И 못하는 не 거예요. сможет жить так, как подобает жить христианам. 주님의 재림이 멀다. Нет, пришествие Господа второе далеко еще, 핍박받을 날이 멀다. или гонения еще не скоро будут. 그러면 틀림없이 생활 속에 И 죄가 тогда 들어옵니다. явно в жизнь будет входить грех. 모세가 Вот Моисей, 시내산에 올라갔어요. когда оказался на горе Синай, 빨리 내려와야 되는데 안 오는 거예요. 기다려도 안 오는 거예요. люди ждали его, когда же он спустится, а его все нет и нет. 자, 이스라엘 사람들이 한 일이 뭐예요? И что там натворили израильтяне? 금송아지를 Они 만들었어요. отлили золотого 그리고 тельца 하나님이라고 불러요. и звали его Богом. 자, 그들이 하나님을 섬겼어요? 안 섬겼어요? Хорошо, вот они служили тогда Богу или нет? 섬겼어요. Служили ведь? 하나님 믿었어요? 안 믿었어요? Верили они в Бога или нет? 믿었어요. Так же и верили. 근데 뭐가 А 잘못됐어요? в чем же их была неправота? 하나님은 Ведь 하나님인데 Бог есть Бог. Так? 하나님의 계시와 다른 하나님이잖아요. Но это другой Бог, не тот, который явлен нам. 금송아지를 하나님이라 То 그랬어요. есть они Бога воспринимали этого золотого тельца. 아무 형상과도 비교서 새기지 말라고 Хотя 말씀하셨는데 было сказано, ничего не делайте, никакие образы не создавайте. 하나님은 하나님인데 성경과 다른 하나님이 생긴 거죠. То есть получается, Бог есть Бог, но получается другой Бог появился, отличный 우상숭배입니다. от Библии, да, это идолопоклонство. 자, 여러분 하나님 다 믿어요. Вот вы все веруете в Бога. 근데 여러분이 믿는 하나님은 어떤 분이냐 그 말이에요. Теперь вопрос, какого Бога вы веруете? Вот тот Бог, которого вы веруете, какой Он? 성경에 계시된 하나님과 다른 측면이 있다면 Если есть что-то другое, отличающееся от Бога, явленного в Библии, 금송아지에 불과한 겁니다. тогда все это будет как раз золотым тельцом. 하나님이 기쁘게 받으실 수가 없어요. И, конечно, Бог это не сможет принять с радостью. 하나님이라고 불리우는 우상에 불과하다 그 말이에요. Это только идол, просто называемый Богом. 자, 그래서 특히 우리 시대에는요. И поэтому особенно в наше время, 열 처녀의 비유와 같아요. вот похоже на эту притчу о 10 девах. 열 처녀가 Вот 10 дев. 신랑이 더디 오는 거예요. Видели, заметили, что замедлил этот жених. 신랑이 더디 오면 다 졸며 잘새 И 그랬거든요. поскольку жених замедлил, все вздремнули, уснули. 누가 잤어요? Кто спал там? 어리석은 다섯 처녀만 잔 게 아니고 Это не значит, что там только неразумные, то есть глупые 5 дев спали. 슬기로운 다섯 Но и 처녀도 잤어요. мудрые эти 9 дев, 5 дев тоже спали. 기름을 가지고 있던 슬기로운 다섯 처녀도 잤다. 무슨 Что 말이죠? означает, что вот эти вот мудрые девы, имеющие масло, тоже спали. 구원받은 사람도 거듭난 사람들도 주님의 재림에 대해서 경각심을 가지고 깨어있질 않은 거예요. Это говорит о том, что и спасенные люди, рожденные свыше люди, они живут не бодрствуя насчет второго пришествия Господа. 그럼 Вот нет пробуждения. 그럼 뭐가 들어올까요? И тогда что войдет? Тогда 세상의 생각이 들어와요. мирские вот эти мысли войдут, 그리고 세상의 풍속이 들어와요. мирские обычаи будут входить, 그리고 적극적으로 죄가 да, 들어오게 돼 и 있어요. активно будет уже входить грех. 내가 어떤 생각을 하고
О чем я думаю? 오늘 하루를 사는가 생각해 보세요. Вот давайте подумаем, вот о чем думаю я, проживая сегодняшний 사람의 день? 생각이 그 사람의 인격입니다. 그 사람 자체입니다. Ведь мысли человека определяет его личность, да? И сам человек есть его мысли есть сам 내 человек. 신앙이 어떠한가 알고 싶으면은 Если я хочу узнать, какая у меня вера 오늘 하루에 вот за сегодняшний день, 혹은 일주일에 либо в течение 내가 недели, 무슨 생각하고 살았는가 о чем я думаю, живу. 그 생각들을 헤집어 보시라고요. То есть покопайтесь в своих мыслях, 그것이 바로 나예요. а это и есть и я. 그것이 내 인격, 신앙의 인격이에요. Это личность моей веры. 이렇게 주일에 겉으로 모여서 있는 이 모습과는 다르다는 걸 알게 될 И мы 겁니다. узнаем, что мы вообще отличаемся от того, как мы выглядим в воскресенье на собрании. 그래서 주님의 재림을 의식하는 마음가짐이 반드시 있어야 된다. Поэтому непременно в твоем сердце должно быть осознание, что Господь Бог придет во второй раз. 이건 누구도 변경할 수 없어요. 주님이 오신다는 사실. Вот на тот факт, что Господь придет, никто не может изменить. 그리고 여기 31절에 보면은 본문 31절에 Также в 보면은 31 стихе нашего текста основного. 이 세상의 형적은 지나감이라 Ибо 그랬어. проходит образ мира сего. 이 세상에 있는 것들 중요해요. То, что есть в этом мире, оно важно. 그렇지만 이것들은 다 No. 브레멘노입니다. 지나가는 Но это 것들이에요. все временно проходящее. 그래서 이 세상의 성격을 정확하게 알아야 Поэтому 됩니다. нужно четко знать характер этого мира. 이 세상에서 천년 만년 살 것처럼 하고 살지 말라 그 Не будем 말이에요. жить так, как будто на этой земле будем жить тысячелетиями. 베드로전서 2장 11절. 1 Петра 2:11. 1 Петра 2:11. Страница 174. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. 우리는 이 세상을 지나가는 나그네입니다. Да, 나그네. действительно, мы пришельцы и странники, проходим в этом мире. 나그네니까 Поскольку мы пришельцы, 나그네의 마음을 가장 잘 표현한 게요. 아브라함일 거예요. вот Авраам, наверное, хорошо выразил сердце странника, пришельца. 이스라엘은 Израиль ведь 목축하는 민족입니다. это народ, который занимается скотоводством, 그래서 занимался. 장막에서 살았어. 장막. Поэтому они жили в шатрах. 장막은 언제든지 걷고 이동 준비가 돼 있는 거예요. Ну, шатры всегда можно было легко собрать, быть готовым к передвижению. 자, 그런데 장막에 살던 вот- 롯이 Лот, который жил когда-то в шатре, 소돔성에 들어갔잖아요. оказался в Содоме. 집을 짓고 살았어요. Он построил дом, там жилище 무슨 построил. 얘기겠어요? Это о чем говорит? 이 세상에 완전히 что- 정착하고 사는 что 거예요. полностью 이 он 세상이 전부라고 생각하고 사는 거예요. Остановился в этом мире, на этой земле и будет жить, что думает, что эта земля – это все. 집이라는 거는 이동 불가잖아요. Значит, а если дом построен в жилище, его уже сложно перенести. 텐트는요. А если взять шатер, 필요에 의해서 언제든지 이동 по 가능하거든요. необходимости всегда можно собрать и 그래서- передвигаться. 그 아브라함이라든가 이삭, 야곱이라든가 사라의 믿음이 칭찬받는 이유가 Вот почему 히브리서 11장에 나오는데 в 11 главе Евреям Бог хвалит, да, веру Авраама, Исаака, Сары, Якова, 이 세상에 살지만은 что хотя они жили в этом мире, 하나님이 주실 성을 바라보고 살았다 но 그렇게 они 돼 жили, 있잖아요. взирая на небесный град, который Бог дает. 그러니까 Поэтому 그들은 они 소망이 있었던 거예요. 소망이. имели надежду. 나그네라는 생각을 딱 붙잡고 사는 То есть 겁니다. они держали за эту мысль, что они пришельцы и странники на этой земле. 요한일서 2장 17절. 1 Иоанна 2:17. Страница 17절입니다. 17 стих 181. Первое послание Иоанна, 2 глава, 17 стих. «И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 자, 이 세상도 정욕도 지나가는 것이다. И 일시적인 것이다. и 그 말이에요. похоть, все проходит, все это временно. 근데 여기 반대되는 게 있어요. А вот есть то, что напротив здесь, 영원한 да, 것이 있다. 영원한 값어치가 있는 것이 что 있는데 есть то, что будет пребывать вовек, имеющий ценность вечную. 하나님의 뜻을 행하는 자는 영원히 산다는 Это, что 거예요. исполняющий волю Божию, он будет пребывать, жить вовек. 나그네로 살지만 Хоть и живем как странники, 하나님 뜻에 순종하고 사는 것은 영원히 가는 거예요. но 영원히. если человек 천국까지 가는 거예요. исполняет волю Божию, да, и живет, соблюдая все, то все это будет пребывать вовек. 내가 세상에서 번 돈은요. Деньги, заработанные мной в этом мире, 내가 죽음과 동시에 나하고 아무 상관이 없어요. как только я умираю, не будет иметь никакого отношения ко мне. 여러분 돈에는 날개가 달려 있다는 거 아셔요? Знаете ли вы, что у денег есть крылья? 돈에 날개가 달려 가지고요. Что 있을 деньги 때도 있고 имеют 없을 때도 крылья, 있고 получается, что когда есть, есть, нет, нет.
그런데요. Они улетают. 하나님 뜻을 순종하는 것은요. Но человек, который исполняет волю Божью, 영원히 거한다. он будет пребывать вовек. 그러니까 이 세상에서 돈 많은 사람이 부자가 아니고 성경은 И поэтому Библия как говорит, что богаты не те люди, которые имеют большие деньги в этом мире, 하나님 뜻에 Да? 순종하는 것이 많은 사람이 부자예요. а 진짜 부자. которые действительно живут, соблюдая волю Божию. Вот это настоящие богатые люди. 그러니까 진짜 부자가 그리스도인들이거든요. Поэтому 사실은. настоящие богачи фактически это 근데 христиане. 자기의 부요함을 모르는 것이 문제죠. Проблема только в 그리스도인들이. том, что мы не осознаем свое богатство. 자기가 Да? 얼마나 영적으로 부요한 자인가를 모르고 Не знаем, не осознаем, насколько в духовном плане мы богаты. 주머니에 돈 없음을 슬퍼하고 한탄해요. Поэтому печалимся, тяжко вздыхаем, когда нет денег в кармане. 잘못된 거죠. Неправильно это. 진짜 세상에 부요한 자는 우리입니다. По-настоящему богатые люди в этом мире это мы. 오직 하나님의 뜻을 행하는 자는 영원히 거하느니라. Только исполняющий волю Божию пребывает вовек. 순종이라는 영토, 순종이라는 땅을 점점 늘려가야 되는 То есть 거예요. постепенно мы должны расширять вот этот удел, да, или землю, да, под названием послушание. 가나안 땅은 약속이 돼 있었어요. Ханаанская земля была обещана, 그냥 얻어지지 но она 않습니다. так просто не доставалась. 전쟁을 통해서 약속한 땅을 취하는 거잖아요. Нужно было воевать, чтобы завоевать эти обещанные земли. 우리는 약속의 И 사람들입니다. поскольку мы тоже Божьим 하나님이 обетованием, 우리에게 약속해 주신 많은 것들이 성경에 기록이 돼 в 있습니다. Библии о многом написано то, что Бог обещал нам. 그런데 그 약속은 저절로 주어지는 것은 없어요. Но, к сожалению, вот эти обещания, само собой, не даются нам. 영적 전투를 통해서 취하는 Через 겁니다. духовное сражение мы завоюем эти земли. 하나님 말씀에 순종하는 거 저절로 안 돼요. 하나님 말씀에 순종하는 거 저절로 안 И само 돼요. собой не получается так просто, да, соблюдать вот это вот обещание Божие. 구원받으면 기본적으로 하나님 말씀에 순종하고자 하는 경향, 의지를 가지고 있어요. 본성적으로. Но как только человек получает спасение, у него, естественно, вот это желание, тенденция появляется жить в послушании Богу. 그렇지만 словам. 순종하는 것은 다른 문제예요. Но когда на деле уже проявляет послушание, это другой, да? 내가 순종할 의지를 가지고 있다고 해서 저절로 순종이 되는 건 От того, 아니잖아요. что у 그죠? меня есть воля соблюдать вот это вот соблюдать волю Божию, это не значит, что само собой будет хорошо соблюдаться. 내 삶 속에서 작은 것들 하나하나부터 순종하는 쪽으로 가져가야 되는 겁니다. То есть нужно 실제로. работать над собой, да, своей жизнью, даже в малом уже начинать проявлять послушание. 여러분 구원받음과 동시에 Смотрите, одновременно с получением спасения. 10월 혁명이 시작된 것처럼요. Вот так же, как была революция когда-то, 조용하게 혁명이 시작이 되는 вот 거예요. начинается тихая революция, как была в России в октябре 17 생각도 года. 바뀌고 То есть меняются 행동도 мысли, 바뀌고 поступки. 주님 만날 때까지 그 혁명이 До дня 계속되는 거예요. встречи, да, вот эта революция, она без конца продолжается. 지금 뭐 하십니까? Вот чем вы сейчас занимаетесь? 나는 혁명 중입니다. Я в революции 맞죠? нахожусь, это правильно? 여러분 혁명 중이셔요? Вы тоже сейчас совершаете революцию. 어떤 혁명보다 값어치 있는 혁명. Эта революция имеет самую большую 이건 ценность. 교회 가운데서 잠잠한 가운데 자기 삶 속에서 이루어지는 거다 그 То есть 말이에요. действительно это тихая революция, совершаемая в нашей жизни, в церкви. 왜? 우리는 나그네니까 그러는 거예요. Почему? 나그네. Потому что мы странники, 자, 그다음에 пришельцы. 나그네니까 Поскольку странники, 내가 무엇을 가지고 있든지 что бы я и не имел сейчас, 무엇이 없든지 чего бы не было у 내가 меня, 남편이 있든지 없든지 есть у меня муж сейчас, 아내가 нет, 있거나 없거나 есть жена или нет жены, 크게 거기에 얽매이지 않아요. сильно я не буду привязываться к 그런 этому. 모든 현재의 상황성을 뛰어넘는 생각, 마음을 가지고 사는 То есть 거예요. нужно иметь такие помышления сердца, чтобы стать превыше всего этого земного. 안에 있는 자들은 없는 자 같이 하라. Имеющие жен, живите как будто нет у вас 아내가 жены. 있는데 어떻게 없는 사람처럼 해요? Как, на самом деле, как есть жена, как жить, как будто нет жены? 슬퍼서 울고 고통스러워서 우는데 어떻게 Да? Если ты 울지 않는 плачешь, 자 같이 하냐고요. тебе 우는데. печально, а живешь как не плачущий, как понять это? 왜? 세상의 삶에 너무 얽매이지 말라는 얘기예요. Но здесь на самом деле имеется в виду, сильно не привязывайтесь к этой земной жизни, мирской 그래서 жизни. 어려운 가운데에서도 То есть даже находясь в трудности, 그 형편과 상황을 넘어갈 수 있어야 돼요. 넘어서서 볼 수 있어야 되는 ты 거예요. должен стать выше вот этих ситуаций, обстоятельств и оттуда уже смотреть на все. 그다음에 이제 또 한 가지는요. А еще одно. 마음이 항상 같아야 돼요. Вот сердце должно быть всегда
одним и тем же, постоянным. 결혼을 하기 전에는 Вот когда до вступления в 보통 брак, 청년들 보면은요. особенно молодежь, когда смотришь, 정말로 열심히 신앙생활을 해요. 결혼 전에는 действительно, 적극적으로 до 하거든요. того, как вступить в брак, он живет активно духовной 자, жизнью. 결혼을 했어요. И тут вступает в брак. 왜 결혼했어요? А для чего он вступил в брак? 사랑해서요? А то, что полюбил вторую 두 번째 половину. 이유예요, 두 Это 번째. вторая должна быть причина. 결혼 왜 했어요? Итак, для чего он вступает в брак? 주님의 чтобы 영광을 위해서 했어요. для славы Божией ведь он вступил в 이게 첫 брак. 번째 목적이에요. Это 결혼은. первая цель женитьбы или 주님의 복음을 위해서 한 거예요. для того, чтобы благовествовать о 근데 Господе. 결혼 전에 그렇게 열심히 И 살더니 так человек, который так усердно жизнью жил до свадьбы, 결혼 딱 하고 나니까 как только брак состоялся, 신앙의 모습이 달라요. что-то образ его духовной жизни другой уже. 점점 뒤로 가요. Постепенно он отступает назад, отстает. 다른 마음이잖아요. 두 Тогда 마음이잖아요. получается уже двоякое сердце у него, да? 아무 일이 Двойное. 없이 평안할 때는요. Когда ничего нет, все хорошо, спокойно, 교회 안에서 신앙생활 잘하거든요. 모임도 잘 나오고 хорошо. 적극적으로 봉사하고 живет активно жизнью церкви, ходит на все собрания, активно 근데요. служит, но 무슨 일을 딱 겪잖아요. как только сталкивается с чем-то, 자, 그러면 달라져 тогда 버려요. он отличается уже, меняется. 완전히 힘 Так, 빠져가지고요. полностью бессильный какой-то. 내가 언제 그렇게 열심히 살았느냐. И когда 흔적도 это... 없이 사라져 버려요. Никаких уже следов нет, все исчезает, когда-то, что я когда-то жил активно жизнью. 그 형편과 상황에 따라서 달라지는 거잖아요. То есть 그게. он зависит полностью от ситуации, от обстоятельств, и 주님을 향한 меняется. 마음은 늘 같아야 되는 거예요. 한 마음. Хотя одно сердце должно быть по отношению к Господу всегда, постоянным это должно быть 그래서 сердце. 결혼하면은요. И когда вступает в брак, 어떻게 하면 아내를 기쁘게 할까? 어떻게 하면 남편을 기쁘게 할까? как бы порадовать жену, как бы порадовать мужа. 잘못됐어요? 잘 됐어요? Как вы думаете, это правильная позиция или неправильно что-то? 대답을 안 하시네. Ну, не 무슨 решаемся 문제가 ответить. 있어요? 결혼했으니까 어떻게 하면 아내를 기쁘게 할까? 남편을 기쁘게 Вы 할까? можете сказать, 해야지요. пастор, а какие проблемы? Если человек вступил в брак, это естественно, он должен радовать свою жену или мужа. 그런 생각 안 하면 비정상이에요. Если так 비정상. не думает человек, тогда это ненормально ведь. 그런데 Но 그것보다 앞세워야 되는 것이 뭐예요? Но прежде этого есть что-то другое. И что это? 결혼 전에는 내가 혼자 주님 섬겼는데 Если до свадьбы я один служил Богу, 이제 둘이니까 둘이 а теперь 섬기니까 нас двое, мы двое 어떻게 служим. 하면 하나님을 да? 더 기쁘게 할까? И поэтому как бы еще больше порадовать Бога. 이 부분이 먼저 앞서야 된다 그 Вот 말이잖아요 эта часть 지금. должна стоять раньше, прежде всего. Вот о чем я хочу 근데요. сказать. Но 결혼하면 둘이 좋아가지고 когда вступает в брак, им так хорошо вдвоем, 하나님 일에 관심이 없어져 버려요. забыли о том, что нужно послужить еще Богу. 그 두 마음이잖아요. Это двоякие, 그걸 지금 그걸 타다는 это 거예요. двоящиеся мысли сердца. Вот это порицается. 마음이 나누어지지 않는 것이 굉장히 중요해요. И очень важно, чтобы сердце твое не разделялось. 두 마음을 품는 거는 하나님이 기뻐하지 않습니다. И Богу не угодно люди с двоящимися сердцами. 시편 118편 113절에 보면은요. 118 Псалом, 136 стих. 내가 두 마음 품는 자를 미워하고 Я ненавижу людей с двоящимися мыслями. 두 마음 품는 자를 미워한다. Ненавидит людей с двоящимися мыслями. 야고보 사도는요. А апостол Яков 두 говорил, 마음을 품어 마음에 정함이 없는 자로다. если человек имеет двоящееся сердце, значит, у него какая-то неопределенность сердца. 하나님도 이거 아시거든요. Значит, Бог тоже знает об 그래서 этом. 율법에 Поэтому в законе 갓 결혼한 사람은 человек, как только вступил в брак недавно, молодожен, 1년 동안에 군대 봉사하라고 안 불러요. в течение года его не призывали в армию на служение, на службу. 왜요? Почему? 그 사람이 전쟁에 관심이 있겠습니까? 갓 결혼해가지고. Потому что если только-только он вступил в брак, будет ему заботиться, будет ли он переживать за войну, там, заботиться 어떻게 하면 아내를 기쁘게 о военной 할고 하고 службе. 있어요. Он все так же думает о том, как бы угодить своей 그래서 жене. 갓 결혼한 사람은 Поэтому молодоженов 군사로 안 부릅니다. в армию не 그 призывали. 기간을 지나야 Он должен пройти этот период, 이제 제정신이 돌아오는 거예요. потом 제정신. приходит в себя уже, 그래서 주님의 일을 생각하는 거거든요. начинает думать о служении Богу там или армии. 그래서 군대에 갈 수 있는 거예요. И тогда он может идти в армию. 이게 제 말 아니고 성경에 그렇게 돼 То есть это 있어요. не я говорю, это в Библии примерно есть 네, такое, 이거 찾을 생각이 없었는데 хотя я не собирался найти. 예, 나중에 Ладно, 찾아서 потом 얘기드릴게요. поищу. 신명기에가 그 말씀이 Вот 있습니다. во Второзаконии есть такие слова. 자, 그 다음에 Затем 그
세상 일과 주의 일 중에서 Если взять дела мирские, да, и также Божьи дела. 주의 일을 항상 앞세워야 돼요. Божьи дела мы должны всегда ставить на первое место. 우리 순서는 삶의 순서는 정해져 있습니다. Вот этот жизненный принцип, он уже определен Богом. 여기 32절 33절 우리가 이미 읽었는데요. 33 мы уже прочитали стихи. 어떻게 하면 주를 기쁘시게 할까? Как бы угодить, он заботится, как бы угодить Господу. 이게 항상 앞이에요. Да? Это всегда должно быть впереди всего. 그래서 주의 일과 자기 일과 그리스도 예수의 일이 있을 때 И когда есть Господнее дело, да, или твои личные дела, 항상 어디예요? всегда мы... 그리스도 예수의 일이에요. Все, на первом месте должно быть Господнее дело. 이스라엘 사람들이 포로 생활에서 돌아와 가지고 Когда израильтяне вернулись из плена, 성전을 건축을 하는데 они реконструировали храм. 처음에는 잘하는 것 같았는데 Вначале казалось, что они хорошо это 조금 делали. 시간 지나니까 어떻게 А со 돼요? временем, как уже отношения у них? 자기 집에 발이 빨라버려요. То есть у них были быстрые ноги, чтобы свой дом 자기 ремонтировать. 일은 빠른데 Да. 주님 일에 Да. 관심을 갖지 않는 상황이 벌어지잖아요. Что получилось, что в своих делах, насчет своих дел они ноги были быстрые, а вот перестали заботиться о Божьих делах. 그래서 학계 선지자가 심하게 И поэтому 책망하잖아요. сильно 그런 обличил как 문제들을. раз пророк Агей вот этот 그래서 вопрос. 우선순위라는 것이 있다. Вот есть приоритет во 이거는 всем. 정해져 있는 겁니다. Это, значит, определено уже. 여러분들이 생각해서 순서를 정하는 것이 아니고 Здесь нельзя говорить, что мы сами подумали и вот установили какой-то 이거는 порядок. 고정된 순서예요. Нет, это уже 고정된 순서. установленный, фиксированный порядок. 항상 그렇게 해야 됩니다. всегда 어떤 нужно- 일을 만나도. Так поступать в любом деле. 자, 고린도전서 10장 10 глава 1 Коринфянам. 10 고린도전서 10장 31절부터 с 31 стиха 33절까지입니다. и до конца. Итак, едите ли, пьете ли или иное, что делаете, все делайте в славу Божию. Не подавайте соблазна ни иудеям, ни еленам, ни церкви Божией. Так, как и я угождаю всем во всем, ища не своей пользы, на пользу многих, чтобы они спаслись. 모든 것을 주님을 영광을 위해서입니다. 주님의 Все 영광. делаем для славы Божией. 사람이 존재하는 이유가 뭐냐? Для чего человек существует на этой земле? 인생의 목적이 뭐냐? Какова цель жизни его? 하나님의 영광을 위해서요. 하나님의 Жить 영광. для славы Божией, делать все для славы Божией. 나의 영광 아닙니다. Не для своей славы моей. 하나님께 영광을 돌릴 때에 Но когда мы воздаем славу Богу, 결과적으로 내 영광이 뒤따라 오게 돼 있는 в 거예요. итоге за этим последует и слава для меня, моя 그래서 слава. 모든 것의 첫 번째 순서가 하나님의 영광이다. 이거 Итак, 고정입니다. Во всем фиксирован первый принцип, приоритет, все отдаем Богу. 자, 그다음에 이제 Затем, 정말로 주님의 일을 생각한다면 если человек действительно думает о Божьем деле, 고린도전서 7장 34절에 возвращаемся к 7 главе, 34 стих. 7 глава, 34 стих. Незамужняя заботится о Господнем, как угодить Господу, чтобы быть святою и телом, и духом. А замужняя заботится о мирском, как угодить мужу. 자, 주의 일을 염려하면 어떻게 되는 거예요? Итак, когда заботится о Господнем, что 주의 일을 получается? 정말로 염려하는 사람은 Человек, который действительно он заботится о Господнем, 몸과 영을 тогда 다 거룩하게 하려고 한다 он 그랬잖아요. хочет, чтобы и тело, и дух все были святы. 그러니까 육과 영의 온갖 더러운 것을 버리게 돼 И 있습니다. тогда этот человек освобождается от всякой скверны плоти и духа. 자, 구원을 받으면 То есть, когда получаем спасение, 그다음에 затем 즉시 거룩을 추구하는 성향을 가져요. тоже у 거룩을 человека 추구. появляется вот это желание жить в святости. 그리스도인은 깨끗하게 살려고 노력해야 됩니다. Христианин должен стараться жить в чистоте. 6월절 다음에 После Пасхи, 6월절이 저녁이거든요. 아, 1월 Пасха 14일 저녁. 14 января, это вечером же совершалась 그러면 바로 Пасха. 즉시 И 그다음에 тут же на следующий день, 일주일간 в течение 무교절이 됐다. недели, это праздник опресноков 우리는 был. 6월절 어린 양의 피를 경험을 했습니다. Мы как раз испытали, да, пережили эту пасхальную ночь Агнца. 구약적으로 말하면 6월절을 경험한 거잖아요. То есть по ветхозаветному времени, если сказать, да, что мы пережили пасхальную ночь. 즉시 무교절 7일이 И 됐다. тут же за этим следует праздник опресноков. 7이라는 것은 완전한 거거든요. 7 완전한 это 거. означает совершенство. 주님 앞에 서는 날까지 То есть, получается, до дня встречи с Господом 집에 있는 모든 누룩을 내다버려야 돼요. всякую закваску в доме нужно просто выбросить вон. 누룩이라는 거는 아, 잘못된 закваска. 가르침, 도덕적인 죄 이런 것들 가르쳐요. Это
закваска – это неправильное учение, морально-нравственные грехи. Вот на что указывает. 그래서 예수님이 우리를 거룩하게 하기 위해서 십자가에 달리신 거잖아요. И так, чтобы осветить нас, ведь Иисус умер на кресте, был распят. 그래서 결혼 전후에 마음이 바뀌면 안 И 되고 поэтому нельзя менять свое сердце до брака и потом после брака. 모든 죄에서 깨끗하게 해야 되는데 Нужно очищаться от всех грехов. 자, Но 혼자 있는 게 아니라 둘이 있는 거잖아요. теперь же не один ты, а двое уже у вас. 한 사람 힘이 더 강하겠어요? 두 У 사람 кого 힘이 будет 더 больше 강하겠어요? силы? У одного человека, либо все же будет больше силы исходить от двоих. 그리스도인이 혼자 있으면 넘어지기 아주 쉬워요. Очень легко христианину упасть, когда он один. 근데 둘이 있으면 А когда их двое, 넘어지는 거 안 쉬워요. нелегко уже будет им упасть. 왜? Почему? 삼겹줄이 되는 거예요. Потому что это 삼겹줄. будет как нитка, вскрученная втрое. 그리스도인 둘이 있는데 주님이 함께 있어요. Вот христиан двое, но тут есть Господь еще с ними. 그 전도서에서 분명하게 그렇게 돼 Вот в 있잖아요. книге Екклесиаста четко так 한 написано. 사람이면 넘어진다. Итак, если один упадет, 근데 두 사람이면 당한다 а 그랬어요. когда двое, они будут держаться, 왜? 삼겹줄은 потому 끊어지지 что нитка, 아니하느니라. вскроенная втрое, не порвется. 자, 부부가 되는 거는요. Поэтому, когда становитесь супругами, 여러분 삼겹줄이 되는 거예요. вы становитесь ниткой, скрученной 그러니까 втрое. 신앙적으로 뒤로 물러가거나 Поэтому в духовном плане отступать назад там 반대의 현상이죠. 더 힘이 있어야 되는 게 вместо- 맞는 거예요. вы не сможете, поскольку у вас будет большая сила. 자, 그래서 어찌됐든 우리의 마음 자세를 지금 이 얘기를 하고 있는 거고 Итак, здесь говорится о состоянии нашего сердца. 이 땅에서 내 형편이 지금 중요한 게 아니다 그 말이에요. Имейте в виду, что вот ситуация сейчас на этой земле, она не важна для 결국 меня. 고린도전서 7장은 삶의 질서 속에서 지금 가장 먼저 마음에 두어야 될 게 뭐냐? 때가 단축하여진 고로라는 말이거든요. Итак, 이게 7 глава, 핵심이에요. вот суть 7 главы 1 Коринфян говорит о том, что должно быть у тебя на сердце, чтобы ты всегда осознавал, да, живя на этой земле, что время уже коротко. 자, 때가 단축하여졌다. 이 말 묵상 한번 해보세요. 그러면은 내가 어떻게 살아야 될지 또렷하게 드러납니다. Над этой фразой время уже коротко, да, и тогда будете четко знать, как вы должны жить теперь. 그리고 우리가 잘 아는 것처럼 이제 И теперь то, что мы хорошо знаем, 그리스도인의 결혼의 원칙 принцип брака христиан. 주 안에서만 합니다. Это только в Господе 고린도전서 совершается. 7장 39절 39 стих тут же. «Жена связана с законом, доколе жив муж ее. Если же муж ее умрет, свободно выйти, за кого хочет, только в Господе». 자, 남편이 죽었어요. Вот муж умер, 그럼 아내는요. а жена тогда, 자, 여기 자기 뜻대로 시집 갈 것이나 то 그랬잖아요. есть за кого хочет, она свободно выйти, да? 여기 자기 뜻대로 그랬잖아요. 자기 За кого 뜻대로. хочет, вот по своей воле она может выйти замуж. 자기 의견, 자기 마음이 중요해요. 결혼할 때. Да, действительно, когда человек вступает в брак, очень важно твое мнение, да, твоя воля. 그래서 개인의 의견을 무시하고 교회에서 강제로 아무개 하고 결혼하세요. И 이런 когда- 명령할 수 없어요. И поэтому церковь не может, да, вот это, уничтожая всякое мнение человека и игнорируя, сказать, вот вы должны за это выйти замуж или за того. 그것은 교회가 жениться на такой. 잘못하는 거예요. В этом плане церковь поступает неправильно. 이렇게 하는 게 좋겠습니다 하고 권면은 할 수 있어요. Единственное, что она может посоветовать, вот было бы вот так, 그렇지만은 было бы хорошо. 권면이 있을지라도 Но даже если есть совет, 여기 자기 뜻대로요. все 자기 равно 뜻대로. тут видно свободно 결정은 выйти, 스스로 자기 за 자유로운 의지로 결정을 해서 хочет. 결혼하는 겁니다. Поэтому она по своей воле выходит замуж, за кого хочет. 그렇지만은 주 안에서만 해야 된다. Единственное, что только в Господе надо. 신명기 22장 Второзаконие, 22 глава. Второзаконие, 22. 9절 10절입니다. 9-10 стихи. 22 глава, 9-10 стихи, страница 214. Читаем. «Не засевай виноградника своего двумя родами семян, чтобы не сделать тебе заклятым сбора семян, который ты посеешь вместе с плодами виноградника своего. Не паши на воле и осле вместе». 자, 포도원에 두 종자를 섞어 뿌리지 말라 «Не 그랬죠. засевай виноградника своего двумя родами семян». 그러면은 소산이 좋지가 않다 그 말이에요. Во-первых, 양분을 빼앗기니까. Урожай будет плохой, поскольку кто-то будет питательные вещества приворовывать. 소하고 나귀는 키가 달라요.
То есть, если взять по росту вала и осла, у них разный рост. 보통 이스라엘은 소 2마리를 가지고 밭을 갈거든요. 멍에를 씌워서. Обычно, значит, надевали вот это ярмо на 2 валов и пахали землю. 그러니까 소끼리 결의를 맺어야 되는 И 거지. поэтому нужно 2 валов ставить под 나귀하고 결의를 ярмо. 매놓으면 밭이 안 Да. 갈아진다 그 А если 말이거든요. вместе поставить, да, под одно ярмо вала и осла, там речи нет о 그래서 пахоте 결혼은 земли. 일생 동안 서로 묶여 있는 관계입니다. Поэтому это брак, это на самом деле ты на всю жизнь связан между собой. 그래서 잘못하면 유혹당할 수가 있어요. Если что не так, ты можешь попасть под искушение. 그래서 주 안에서 해야 된다는 Поэтому 원칙을 잘 вот 지켜야 это 됩니다. крепко нужно держать, соблюдать этот принцип только в Господе. 우리 가까우니까 24장 한번 봐보세요. Здесь же смотрим 24 главу 24장 Второзакония, 5절 같이 읽어보세요. 5 стих вместе прочитаем. «Если кто взял жену недавно, то пусть не идет на войну, и ничего не должно возлагать на него. Пусть он остается свободен в доме своем продолжение 1 года и увеселяет жену свою, которую взял». 말씀드린 대로 Как я говорил уже, да? 율법에서 Вот закон был 1년 такой. В 동안은요. течение года 아내를 기쁘게 하도록 충분히 Да. 살라 그 말이에요. живи вдоволь до дома, чтобы ты радовал жену только свою. 그 다음에는요. А потом уже 제자리로 돌아와야 돼. 제자리로. возвращайся на свое место. 주님을 получай, да? 기쁘시게 하는 쪽으로 반드시 Всё, 돌아와야 되는 непременно 거예요. должен возвратиться к тому, чтобы уже угождать Богу, Господу. 이렇게 안 되면은 그 Если 결혼이 별로 иначе, 축복을 받은 결혼이라고 말할 수 없습니다. Вряд ли можно сказать, что это благословенный брак. 자, 그래서 창세기 2장에는요. А Бытие во 2 главе, 아담에게 하나님이 배필을 하와를 데려오는 모습이 나와 있잖아요. там же описывается, да, как Бог привел Адама, спутницу жизни Еву. 흙에 생기를 불어내으시니 생령이 된지라. Когда он дунул дыхание жизни и стал живой душою, 아담입니다. это был Адам, 사람이라는 말이거든요. это означает человек. 생기를 불어넣으니까 사람이 되었다. 성령을 우리 안에 주셔서 우리가 거듭난 거예요. 새 사람이 된 А 거예요. он дунул 구원입니다. дыхание жизни и стал душой живой. Да? И символически нам тоже был дан Дух Святой, мы стали рожденными свыше 근데 людьми. 어디로 데려갔어요? Ну, куда он привел его? 강물이 풍성한 에덴 동산으로 Он 데려갔어요. привел вот этот Эдемский сад, где были полноводные 여러분, реки. 강이 воды. 흐르는 에덴 동산입니다. То есть 그냥 에덴 동산 не просто 아니에요. был Эдемский сад, да, это был там, где текли полноводные реки. 왜? 교회의 그림자거든요. Это прообраз церкви. 교회 안에는 하나님의 말씀이 풍성하게 공급이 되고 있어요. То есть церковь должна церковь должна в полноте подкрепляться словом. 공급하심으로 우리가 자라가는 겁니다. 힘을 Благодаря 얻고. этому подкреплению мы растем. 근데 교회 할 일이 있는 거예요. Но в церкви есть свои служения. 창세기 2장 15절에 2.15. 에덴 Бытие. 동산에다가 두시고 Он поместил Эдемский сад. 에덴 동산을 다스리고 И он 지키게 сказал, 했단 말이에요. владычествуйте, да, и храните этот Эдемский сад. 그래서 Управляйте. 왜 지키라고 했을까요? Почему нужно было хранить этот сад еще? 사탄이 틈타지 않도록 чтобы 사탄으로부터 сатана 지켜라. не нашел лазейку, чтобы хранить от сатаны нужно 그리고 뭐도 было. 지켜야 돼요? 아담과 하와는 И, затем, 자기의 결혼도 지켜야 되는 и что еще 거예요. должны были хранить Адам и Ева? Свой брак. 이것이 마치 성령의 하나 되게 하신 것을 힘써 지키라는 오늘날 교회에게 주신 명령과 비슷한 Это 겁니다. похоже с повелением церкви, чтобы хранить и чтобы Дух Святой содержал церковь в единстве. 자, 그다음 그렇게 하면서 아담에게 일을 줘 이제 И 그러면서 потом уже Бог поручает Адаму. 아담에게 결혼 먼저 시킨 것이 아니라 일을 줬잖아요. Нет, до брака он еще дал ему служение, то есть работу ему дал Адам. 무슨 일 Да? 줬습니까? Какая работа, в чем заключалась эта работа? 짐승이 아담 앞에 나면 아담이 그 짐승들의 이름을 전부 지어주는 То 거예요. есть, если появлялось какое-то животное перед Адамом, он должен дать им название. То 여러분, есть, 아담이 에덴 동산을 다스렸다 그 말이 무슨 Что 말이에요? означает, что Адам управлял, владычествовал в Эдемском саду? 가죽 치마를 두른 원시인이 아니고요. А здесь не имеется в виду, что он был таким диким дикарем каким-то, вот это кожаной одежде. 에덴 동산의 왕이에요. 왕. Он был царем в Эдемском 그 에덴 саду. 동산 다스리는 И 거예요. поэтому он правил, царствовал в Эдемском саду. 머리가 엄청나게 좋은 Получается, 사람이에요. он был умнейшим человеком. 증거가 뭐겠어요? И свидетельство тому, 여러분 아들, 딸 이름 지을 때 참 да, 힘들었죠. вспомните, 그죠? как мы выбирали имена своим детям, дочерям, сыновьям, 아무 생각도 없이 когда бездумно, ни с того ни с сего. 블라지미르, 엘레나 이렇게 짓진 않았을 Мы 거 же не так 아니에요. давали имена. 그래도 고민하다가 이름을 Все равно 정했을 거예요. 그죠? мучаются родители дать, соответственно, хорошее имя 쉽지 ребенку. 않아요. Это было нелегко. 근데 짐승의 이름을 아, 아담이 참 представьте, 나오는 대로 다 지었다는 Как 거예요. только появляется любое животное, Адам всем давал имена. 그러면은 현재
Хорошо, в настоящее время. 짐승이 몇 가지나 될까요? Сколько всего вот этих видов животных? 없어진 것들 말고 현재 Не 있는 говоря о 것. той, которые уже исчезли, а вот сейчас, которые есть. 현재 ныне. 있는 것만 해도 만 가지 정도 Ну, там уже 되거든요. несколько десятков тысяч. 여러분 Да? 10,000명의 아들이 있다면 이름 지으실 수 있겠어요? Представьте, если бы у вас было 10 тысяч детей, вы бы смогли бы дать всем 다 имена? 다르게. И еще разные имена надо давать. 우리 지혜로는 불가능해요. Не, это 근데 невозможно. 아담은 그거 다 했단 말이에요. Нашей мудрости, а ведь Адам справился. 그러다가 한 가지 딱 И 깨달았어요. только одно тогда он тогда 뭐가 좀 понял. 이상해요. Что-то странно. 이상했을까요? Я вот называю их по именам. 뭐가 А 이상했을까요? что же странно ему 아, 보니까 показалось? 다들 둘씩 나오는 거예요. Что он 둘씩. посмотрел, что все по паре ходят. там. 근데 자기는 보니까 혼자 있는 А он 거예요. оглянулся на себя, он один. 결혼의 필요성을 알게 Он 하셨어요. почувствовал необходимость брака. 결혼에 대해서 생각하게 Да? Он 하셨어요. стал думать о браке. 자, 준비가 됐어요. То есть он был готов уже. 그러니까 그 다음에 И потом уже 하나님이 하와 데려다 Бог 데리고 привел к 왔잖아요. нему Еву. 여러분 결혼에는요 Поэтому в любом браке 하나님의 간섭 개입이 있어야 되는 겁니다. должно быть 그리스도인은. вмешательство Бога, если это христианский брак, 그래서 하나님의 인도를 받아야 되는 чтобы 거예요. Бог повел. 하나님이 내게 정해 주신 짝은 어디에가 있을까? Где же та пара, которую Бог для меня определил? 이 형제가 하나님이 정해 주신 짝일까? 이 자매가 Может быть, 하나님이 этот 정해 брат, 주신 짝일까? 어떻게 Этого 알아요? брата Бог определил для меня в качестве пары, либо эту сестру, как мы узнаем? Бог ли это 결혼식 определил? 서약할 때 알아요. 결혼 Узнаем 서약할 только 때. тогда, когда уже находимся на венчании, даем обещание. 하나님 앞에 서서 약속할 때, 아, 하나님이 예비하신 내 형제구나, 내 자매구나, 이렇게 하는 겁니다. Вот когда даем обещание Господу, да, во время венчания, вот тогда узнаем, это моя сестра, моя жена или это мой муж, определенный Богом. 내가 하나님의 선택을 받은 사람이다. 언제 알아요? А когда мы узнаем, что мы избраны Богом люди, Бог предизбрал нас, 구원받는 как 순간에. момент получения спасения. 구원을 받을 때, 아, 하나님이 나도 Когда получаем 선택하셨구나라고 спасение, 믿는 거잖아요. вот тогда мы верим, значит, Бог 마찬가지입니다, и 논리가. меня избрал. Поэтому 결혼식 할 때 정확하게 아는 거예요. принцип один и тот же. Четко узнаем во время венчания. 자, 그리고요, Затем 결혼은 брак. 좋은 남편, 좋은 아내를 만나려고 하지 마세요. Когда мы хотим вступить в брак, не пытайтесь найти хорошую вторую половину, там, мужа или жену. 틀렸어. Это неправильный подход. Там. 그렇게 하면 좋은 남편 못 И тогда 만나요. вы так и не встретитесь с хорошей второй 좋은 아내 못 половиной. 만나요. 그 어떻게 해야 좋은 남편, 좋은 아내 만날까요? Хорошо, как же тогда можно встретить хорошую жену или хорошего мужа? 내가 좋은 아내가 되도록 해야 되고 내가 нужно, 좋은 во-первых, 남편이 되도록 해야 되는 거예요. Поработать над собой, чтобы ты первый стал хорошей женой или хорошим мужем. 내가 합당한 사람이 되어야 Я должен стать соответствующим, достойным человеком, 하나님이 합당한 자매, И тогда 합당한 형제를 인도해 주시는 거예요. поведет меня к соответствующему мужу или жене. в будущем. 그래서 보통 세상에서는요. Хотя в миру обычно как? 상대방을 자꾸 봐요. 그죠? Всегда смотрим на вторую половину, да? 상대방이 지금 어떤 모습인가 자꾸 보는데 Смотрим, обращаем внимание только на вторую половину, что он из себя представляет или 그것보다 она. 더 중요한 게 Но есть все 뭐냐면 же важнее, чем 내가 это. 어떤 모습인가. Я какой человек, какой я, что я из себя представляю. 그게 더 중요합니다. Это важнее. 그리고 또 한 가지 꼭 얘기하자면 И есть еще одно, если нужно сказать. 결혼을 해서 아이를 낳는다면 Если хотим иметь детей в браке, 좋은 아빠가 될 수 있을까? 좋은 엄마가 될 수 있을까도 сначала 생각해 нужно 보세요. подумать, смогу ли я стать хорошим папой или хорошей мамой. 그것도 그런 거 Это- 별로 생각 안 하거든요, Хотя мы об этом 사람들이. люди обычно не задумываются, 근데 이거 да? 중요한 문제가 Но 되는 это 거예요. становится важным вопросом. 자, 그래서 어찌됐든 결혼의 원칙은 주 안에서만 하고 반드시 Итак. 하나님의 간섭하심이 있어야 된다. Принцип брака обязательно это в Господе, непременно должно быть вмешательство Бога. 자, 그 다음에 신앙생활을 할 때 또 중요한 문제가 하나 있어요. Затем есть еще важный вопрос нашей христианской жизни. 더 잘하는 길이 있어요. 더 Есть 잘하는 길. лучший путь, есть все же лучший путь. 좋은 길이 있는데 Вот есть превосходящий лучший путь, 더 좋은 길이 있어요. есть хороший путь, но есть еще лучший путь. 좋은 것도 잘하는 것이지만은 더 когда- 좋은 것을 선택하면 더 잘하는 А 거예요. когда мы что-то выбираем хорошее, хорошо поступаем. Но когда выбираем лучшее, еще лучше поступаем. 이것도 신앙의 Это 원칙입니다. тоже принцип нашей духовной жизни. 본문 고린도전서 7장 В 7 главе тут же, 36절부터 с 36, 38절까지입니다. с 36 по 38 стихи читаем. «Если же кто почитает неприличным для своей девицы то, чтобы она, будучи в зрелом возрасте, оставалась так, тот пусть делает,
как хочет, не согрешит, пусть таковые выходят замуж. Но кто непоколебимо тверд в сердце своем, и не будучи стесняем нуждою, но будучи властен своей воле, решился в сердце своем соблюдать свою деву, тот хорошо поступает. Посему выдающий замуж свою девицу поступает хорошо, а не выдающий поступает лучше. 처녀 딸을 시집 보내는 건 잘한 거다. Хорошо, если ты девицу выдаешь замуж, 근데 시집 보내지 않은 것은 더 но 잘하는 если не 것이다. выдаешь, поступаешь лучше. 왜? Почему? 왜? А почему-то? 임박한 환란 때문에. Из-за вот этой приближающейся скорбей. 때가 단축되었기 때문에. Время коротко уже. 그래서 우리 시대도 뭐 비슷할 Ну, 거예요. примерно похоже и в наше время. 자, 그렇지만은 결혼하는 것이 죄가 아니다. Но 잘하는 когда 것이라고 вступает 분명하게 в брак, 얘기하고 сказано, что 있습니다. это не грех, это хорошо. 자, 그래서 세상에서는요, 칭찬을 받은 일도 있지만은, 받을 일도 있지만, Вот если что-то мы получаем похвалу, действительно получаем в этом мире, 더 칭찬을 받을 일도 но 있어요. есть такие дела, за что ты можешь получить больше 그리스도 похвалу. 안에서도 И поэтому 마찬가지입니다. во Христе Иисусе то же самое. 결혼을 하고 주님을 섬기는 거 잘하는 Это 거예요. хорошо поступаешь, когда ты вступил в брак и служишь Богу. 근데 결혼을 안 한 상태에서 주님을 위해서 더 잘 살 수 있다면 그쪽을 선택하라 그 말이에요. Но сказано, еще лучше ты поступаешь, если ты не вступаешь в брак, еще лучше служишь Господу. Выбирай этот путь. 이것은 권면입니다. Но это 권면, только 명령이 совет, 아니고 это не 권면. повеление, а совет. 사람은 다 달라요. Все же люди разные. 그래서 혼자서 살 수 있는 은사를 받은 사람은 소수일 겁니다. Мало тех людей, которые имеют дар прожить одному в этом мире. 대부분은 결혼하는 은사를 가지고 있을 Большинство 거예요. имеет этот дар, дарование, жить брачной жизнью. 자, 로마서 16장 К римлянам 16 глава. 16장 12절입니다. 12 стих. 16-12. Страница 203. Читаем. «Приветствуйте Трифену и Трифосу, трудящихся о Господе. Приветствуйте Персиду возлюбленную, которая много потрудилась о Господе». 여러분 분명하게 구별이 Вот здесь 있습니다. явно разделение. 여기 주 안에서 수고한 드루베나 그랬어요. Вот Трифен и Трифоса, трудящихся о Господе. 근데 여기 주 안에서 많이 수고한 사람도 있다 Но 그랬잖아요. получается, что есть те люди, которые много потрудились о Господе. 하나님은 이거 구별하십니다. Видите, как Бог разделяет, да? 그러니까 더 좋은 쪽을 선택하는 거. Поэтому выбирает лучшее. 예를 들면은 이런 거죠. Например, следующее. 내가 한 형제로 한 자매로 교회 가운데서 생활하는 거 잘하는 거예요. Это хорошо, когда живут духовной жизнью при церкви, как один брат или как одна сестра. 그런데 Но 어떤 책임을 맡아서 헌신을 하는 거는 더 잘하는 거예요. когда тебе поручают какое-то служение, да, и ты полностью посвящаешь себя этому, ты поступаешь лучше. 자, 말씀을 전하는 일을 좀 해주세요. Вот, допустим, мы хотели, чтобы вы проповедовали Слово. 자기 직장 그대로 일하면서 말씀 전할 수 있어요. Ты можешь жить также, работа, ходить на работу и проповедовать Слово. 잘하는 겁니다. Это хорошо. 더 잘하는 거는 А лучше, как он делает? 모든 거 버리고 Когда все оставляет, 전적으로 헌신하는 건 더 светскую 잘하는 것이 работу 되는 и 거예요. полностью посвящает себя служению, поступает лучше. 자, 주일에 주님께 순종하는 거 잘하는 겁니다. 주님께 순종하는 건 잘하는 거예요. Когда ты проявляешь послушание Господу, хорошо поступаешь. 근데 철저하게 순종하는 거 훨씬 Но 더 когда у 잘하는 тебя 거예요. есть абсолютно полное послушание Господу, это лучше. 잘하였도다 착하고 충성된 종아 네가 열 Хорошо, 고을 권세를 добрый и 차지하라. верный раб. Да будет тебе верено 10 городов. 너도 5 고을 권세를 Либо 차지하라. тебе будет верено также 5 городов. 칭찬에도 차이가 있고 상급에도 Да, 차이가 мы видим вот 생겨버려요. эту разницу, как насколько эта разница есть в похвале и особенно разница в награде. 철저하게 순종을 하는 것에는 철저하게 응답, 보응도 있다는 거예요. То есть если человек тщательно, то есть абсолютно проявляет посвящение, да, тогда и будет и абсолютно награда, как бы, возмездие. 주일 설교를 Вот воскресная проповедь есть. 며칠 동안 준비했어요. Человек несколько дней готовил воскресную проповедь, 잘했어요. хорошо поступил, 근데요. но 더 오래 몇 Но 달 когда 동안 생각하고 나를 долгое 보내고 время, 준비를 했어요. в течение нескольких месяцев да, он проводил дни, готовился к проповеди 그건 더 잘하는 одной, 것이 되는 значит, 거예요. он поступил лучше. 자, 그래서 Поэтому 그 여러 가지 면에서 잘하는 것과 더 잘하는 것. по всех аспектах можно найти, когда поступаешь хорошо, а где-то 자, лучше. 마르다가 Марфа. 예수님과 그 일행을 공개하는 거 잘한 거잖아요. Хорошо, когда она привечала гостей, да, Иисуса там встречала, они накрывали стол, это хорошо делали.
두세 가지 일만 하거나 한 가지만 해도 족하다고 주님이 말씀하셨지요? 마르다에게. Но он сказал Марфе, да, что когда делаешь 2 дела, 3 дела, когда делаешь, это еще лучше. 근데 마리아는 이 좋은 Но 편을 택했다. Мария избрала все же лучшую 그러니까 часть. 봉사하는 거 잘하는 것이었는데 То есть это хорошо, что ты служишь, 하나님 Марфе, 말씀 듣는 거는 но слушать Слово Бога 더 잘하는 ты 것이었고 делаешь 마리아는 그쪽을 лучше, 택했다는 что 거예요. Мария избрала вот эту 그러니까 часть. 하나님이 이거를 굉장히 귀하게 Насколько 여기셔요. Бог это ценил. 하나님이 да? 말씀 듣는 거 굉장히 귀하게 То есть 여기십니다. Бог очень ценит, когда люди слушают 자, Слово. 이 마리아가 결국은 И в итоге это Мария. 제자들도 주님의 죽음을 알아채지 Хотя вот 못했는데 даже ученики не могли предугадать смерть Господа. 주님의 장사를 Да? Но она же для 준비했잖아요. погребения уже готовилась. Да? 순전한 나드, Да, принесла 옥합, чистый 예수님께 нард, 부어드렸잖아요. алебастровый сосуд с нардом и возвела на ноги 이 Господа. 여자가 한 일은 책에 기록해서 И то, что 오는 она 모든 сделала, 세대 사람들이 알게 된다 그랬죠. Написано об этой книге, и многие люди будут знать об этом. 그래서 마리아가 한 일이 성경에 기록이 돼 있잖아요. И действительно, то, что Мария сделала, все это описано в Библии. 새 복음서에가 기록이 돼 В 있거든요. 3 새 Евангелиях 복음서에가. написано о 우리는 이 ней. 성경을 읽으면서 마리아가 무슨 일을 했는지 알잖아요. А мы теперь, читая эту Библию, знаем, что делала Мария, да? 이 모든 일의 시작이 어디입니까? А вот начало всех этих дел, где это? Начало всех этих 주님의 служений. 발치에 앉아서 가까이 То есть 앉아가지고 она 말씀을 들었다. сидела у подножия, у ног Иисуса и внимательно слушала. 여러분 똑같이 앉아서 우리가 Вот 말씀을 мы все 듣는데 сидим сейчас одинаково, слушаем Слово. 우리는 강당이 크지 않으니까 앞뒤의 Да. 차이가 없을 수 있지만은 У нас не такая большая аудитория, поэтому нет большой разницы, кто сидит впереди или позади. 이왕이면 앞에서 듣는 게 Ну, 훨씬 더 конечно, 좋아요. находиться в передних рядах и слушать намного лучше. 맞죠? Так ведь? 앞쪽으로 오면 자유가 Да. 제한됩니다. Хотя, правда, ты ограничиваешься в свободе, когда сидишь 근데 впереди. 뒤로 갈수록 자유가 Да? 좀 Чем дальше 커져갑니다. сидишь на Камчатке, больше свободы испытываешь. 맞죠? Так ведь? 그러니까 아예 말씀 듣는 Поэтому 태도부터 바꿔버려요. Поэтому нужно все же менять вот эту 그래서 вот манеру слушания. 앞자리를 서로 차지하려고 하는 것이 진짜 좋은 거예요, 사실은. На самом деле лучше, когда человек будет действительно соревноваться, кто займет первые ряды. 에스라가요. Вот Ездра, 왕에게 원하는 것을 다 받는 사람으로 그냥 남아 있을 수도 있어요. он мог бы просто остаться тем человеком, который получил все, что хотел от царя получить, все там 그러면서 документы, разрешения. 페르시아에 그대로 있으면서 동족들 도울 수도 있는 И потом, 거잖아요. находясь все так же в своей Персии, мог помогать бы своим соотечественникам. 근데 에스라가 마음을 Но Ездра 굳게 정하고 율법을 твердо 연구하고 행했잖아요. решил, когда в своем сердце, как он исследовал законы и поступал. 그래서 결국은 이스라엘로 돌아가서 И в 고생길에 접어든 итоге он 거예요. возвращается в Израиль и много там пострадал. 느헤미야가 예루살렘 성이 불탔다는 소식 딱 들었어요. И когда Неемия узнал, что Иерусалимский храм сгорел, 술 맡은 관원으로서 그 자리에서 어려운 사람 도울 수도 있는 거잖아요. он мог бы все так же находиться в должности виночерпия и помогать людям. 그런데 기도하고 Но он 묵도 하나님께 묵도하고 молился про себя пред Богом. 예루살렘으로 가는 쪽을 택하잖아요. Да. 왕한테 말미를 И, 얻어가지고 получив разрешение от царя, выбирает путь вернуться в Иерусалим. 이거 더 잘하는 거잖아요. Значит, он лучше поступил. 자기 가족을 주님 품으로 인도했어요. 잘했습니다. Вот ты привел свою семью в объятия Бога, это хорошо 근데 поступил. 마음을 넓혀서 Но 주변에 нужно 다른 사람에게도 복음을 расширять 전했어요. пределы и благовествовать еще также другим людям. 이거는 더 잘한 Это, 거잖아요. получается, поступил лучше. 웨슬레가요. Вот Веслер. 세계는 나의 교구다. Он говорит, что весь 그랬어요. мир – это мой приход. 전 세계에 자기는 Весь 복음 전하는 게 мир. 꿈이었던 거예요. Это он мечтал проповедовать во всем мире. 그 정말로 죽는 И 날까지 말 действительно, 타고 до дня 다니면서 смерти он на коне 지구를 몇 바퀴 ездил. 돌았잖아요. Несколько раз 그 считай, 전체 обошел земной шар. 돌아다닌 복음 전하기 Если 위해서 взять все 돌아다닌 거리를 생각해 расстояние, 보면은 где он проповедовал. 뭐 제가 정확하게 기억은 안 Я 나는데 точно не 지구를 помню. 뭐 Говорят, 9바퀴쯤 도는 чуть ли 거리를 не 9 다녔다고 раз 하니까 он говорит, 어마어마한 거죠. обошел земной шар. Это огромное расстояние он 뭐, преодолел. 자동차 탄 것도 아니고 말 Не на 타고 машине, а на 다니면서요. коне, на 건강도 좋지 лошадях, 않은데 не имея плохое здоровье. 90이 넘는 나이까지 그렇게 Да. 하다가 주님 앞에 За 갔잖아요. 90 лет ему было, пока он служил, потом ушел к Господу. 그러니까 더 잘하는 길을 택한 거예요. 더 Поэтому он 잘하는 길. избрал лучший путь. 우리가 배웠던 것처럼 야베스는요. 자기에게 주시는 Вспомните, 기업으로 как 만족하지 молитва 않았어요. Иовиса, да? Он не был доволен тем, сколько ему был дан удел. 내 지경을 더 И он просил 넓혀주시옵소서. Господа расширить предел удела там. 그러니까 욕심을 가질 필요가 Поэтому 있어요. стоит в этом плане иметь какую-то 우리가 жадность. 신앙생활하면서 Вот живя духовной жизнью, 그냥 그럭저럭 다 할 수는 мы 있어요. можем так вот примерно вот так вот делать все.
그냥 주일에 да? 나오고 Ходить по воскресеньям в 또 церковь. 형편되면 모임도 가고 По ситуации 그냥 приходишь 변화 없이 그냥 일정하게 그렇게 살 수도 на 있어요. другую. То есть без всяких перемен можешь вот так вот определенно жить. 근데 마음은 다 다를 수 있습니다. Но у каждого может быть другое сердце. 어떤 사람은요. Кто-то, 나는 틈만 나면 교회 как только 가겠어. будет возможность, я буду в церкви. 모임 있거나 말거나 Есть там собрание, нет собрания. 뭐 하는 식으로 Да? 하여튼 교회 가까이 И 하는 он все 사람도 있을 수 время 있잖아요. очень приближается к церкви. Есть такие 그러면 люди. 벌써 성격이 Да, 달라요. уже тогда и характер у него другой. 그래서 항상 더 좋은 쪽을 택하는 것이 좋다. Поэтому всегда избирать лучшее – это замечательно. 근데 여기도 주의해야 돼요. Но давайте здесь также обратим 자기 внимание. 믿음의 분량을 생각해야 됩니다. Нужно всегда думать о мере своей веры. 자기 믿음이 자라가는 한계에 따라서 더 좋은 쪽을 택해야 되는 То есть в 거예요. зависимости от предела роста веры ты должен выбирать что-то лучшее. 어떤 사람은 걱정합니다. Вот кто-то переживает. 아브라함처럼 Вот 아들 как- 달라고 하면 어떡하지? Если как у Авраама Бог попросит у меня сына, что делать? 그런 걱정들 하셔요? Кто-то думает, переживает за это. 여러분 아무에게나 Но 자식 знаете, 달라고 안 하셔요. не у 하나님은. каждого Бог будет просить отдать сына в жертву. 순교는 아무나 하신 줄 Также вы 아십니까? думаете, любой человек может умереть за веру? 그만한 믿음이 돼야 되는 거예요. Нет, 그만한 настолько должна 믿음. быть вера 자기는 соответствующая. 그만한 믿음 되지도 않으면서 아, когда- 아들 달라고 할까 봐 걱정하고 있어요. А когда у тебя нет такой веры, уже заранее переживаешь, как бы Бог не попросил у меня сына. 자기 믿음은 자라지도 않았는데 순교할 걱정부터 해요. Если вера у него абсолютно не выросла, он переживает о том, как же я буду умирать, как мученик за 걱정하지 веру. 마세요. 순교 안 해요. Да не переживайте, вы не будете умирать, как мученик за 왜? веру. 믿음도 안 되는데 순교는 Да? 무슨 순교예요? Вера у вас не достигла этого уровня. 순교 안 해도 좋으니까 Поэтому не надо умирать за веру, как 교회 안에서 мученик. 신앙생활이나 철저하게 하세요. Хотя бы духовной жизни хорошей, нормальной живите при церкви. 그 주님 기쁘시게 하는 Это 거예요. будет угодно Богу. 그래서 하나님이 분량에 맞게 주신다는 것도 아셔야 И поэтому 됩니다. помните о том, что Бог дает нам, соответственно, нашу веру, наверное, 그리고 масштаба. 자기 은사가 다 달라요. И также у каждого свои дарования. 나는 어떤 은사가 있느냐? Какой же у меня есть дар? 스스로 발견해 보는 게 좋아요. Очень хорошо самому это обнаружить. 가장 쉬운 방법은요. Самый легкий путь, 내가 다른 일보다 더 잘할 수 있거나 что где-то я лучше справляюсь, чем вот это служение, 그리고 내가 допустим. 더 좋아하는 일이 있을 거예요. Либо то, что мне больше нравится. 이런 쪽에 교회 안에서 은사가 있을 수가 Вот в 있습니다. этом плане, да, если посмотреть, ты можешь обнаружить дар церкви. 왜 이런 삶의 원리들을 우리가 지켜야 되느냐 하는 И теперь 문제입니다. вопрос, почему мы должны вот соблюдать вот такие жизненные принципы? 왜 하나님께서 Да? 이런 질서를 딱 Почему 세우셨을까요? Бог установил вот такие порядки? 하나님이 세운 질서 속에 들어가면 하나님의 보호하심을 받아요. дело в том, 안전하거든요. что когда мы входим в этот порядок, установленный Богом, мы будем под защитой Божьей, мы будем в безопасности. 왜? Почему? 우리에게는 대적이 있습니다. Потому что у нас есть враги. 사탄이 있어요. Это сатана, 사탄의 так? 시험과 유혹이 Он 항상 있어요. искушает нас, испытывает всегда, постоянно. 그래서 원칙으로 세운 그 질서 속에서 살아야 보호를 И 받습니다. тогда когда ты будешь находиться в установленном Богом порядке, вот тогда ты выживешь. 7장 5절입니다. 5 стих 7 главы. «Не уклоняйтесь друг от друга ради по согласию на время для упражнений постей и молитве, а потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невоздержанием вашим». 사탄으로 너희를 시험하지 못하게 하기 위해서라고 지금 얘기를 Вот здесь сказано, 했습니다. чтобы сатана не искушал вас. 그래서 하나님이 세운 그 질서들을 꼭 붙잡는 게 지혜로운 겁니다. Поэтому мудро, крепко держаться за установленным Богом порядки. 성급하게 자기 위치, 육신의 위치를 바꿔가지고 Когда человек торопится, тут же меняет свои жизненные какие-то места, 그러면 место 경제적인 жизни. 기반이 흐트러지면서 신앙이 엉망이 될 수도 И 있어요. тогда бывает так, что вот эта материальная основа, она расшатывается, и вся жизнь идет наперекос. 그다음에 결혼이라든가 직장 생활을 할 때에 Также, когда ты вступаешь в брак, живешь, у тебя есть работа, 목적 의식이 불분명하니까 마음이 나뉘는 거예요. 자꾸. и когда у тебя вот это осознание цели, да, неясно, для чего ты это делаешь, и без конца у тебя сердце раздваивается, 구원받지 разделяется. 않은 사람과 결혼해가지고 Когда вступаешь в брак с неспасенным человеком, 영영 교회를 Да. 떠나는 수도 있습니다. есть человек, который вообще навечно отходит от церкви. 왜? 사단은 Почему сатана? 더 좋은 쪽을 선택하지 못하도록 우리의 틈을 보기 때문에 그래요. Он всегда смотрит, да, на наши какие-то трещины, чтобы мы не могли выбрать лучший путь. 그래서 마음이 мешает. 흐트러지지
않으면 마귀가 시험 못 합니다. А если сердце у тебя твердое, непоколебимое, тогда Бог не сможет 이 질서 искушать. 속에 딱 서 있으면 마귀가 시험할 수가 없어요. Если ты стоишь твердо на этом порядке, в этом порядке, ну куда там место для дьявола? 예수님이 40일 동안 금식하셨잖아요. Как 40 дней Иисус постился, 자, 마귀가 와서 и 시험했어요. дьявол приходит и искушает его. 근데 말씀에 딱 굳게 서 Но он 있으니까 твердо стоял, Иисус, на слове. 시험에 들지 Да. И 않으니까 поэтому не попал под 성경에 искушение. 얼마 동안 И 떠나니라. написано, что на некоторое время 방법이 оставил 없어요. дьявол. Он не знал уже дальше, как поступить. 그래서 우리가 주님이 말씀하신 원칙을 딱 고수하고 Поэтому 신앙생활을 давайте 해 나갈 필요가 있다. Крепко держаться за установленные жизненные принципы, сказано Богом, идти дальше. 성경에 그래서 법칙과 같은 것들도 있고 Поэтому в Библии есть что-то похожее на 오늘 배운 것처럼 принципы. 어떤 원칙들이 틀림없이 Вот как 기록이 돼 있기 때문에 явно написано вот эти жизненные принципы, которые мы 이런 сегодня 법칙이나 изучали. 원칙 같은 것들은요 철저하게 마음에 새겨둬야 돼요. Законы, эти принципы четко мы должны отложить в свои сердце, 그 своем. 범위 안에서만 Да? 움직이면 되는 И 거예요. двигаться только в этой рамке. 축구 선수가 Вот когда футболист, 축구의 룰을 알잖아요. он 규칙을 же 알잖아요. знает все правила. 그래서 운동을 하기는 하는데 그 규칙 속에서만 И 움직이거든요. поэтому он в матче, он будет соблюдать все эти правила, 그런데 그 установленные. 규칙 벗어나면 А 반칙이 когда 되는 거잖아요. нарушает эти правила, все. 우리도 마찬가지입니다. Поэтому то же самое мы. 주님이 세운 질서 속에서 움직이라. Будем двигаться только в порядке, установленном 그 Господом. 질서가 무엇인지 마음에 새길 Да. 필요가 있다는 И 겁니다. поэтому нужно знать, какие эти правила и порядки. 오늘 여기까지 Держать это в 말씀드리고 сердце. На этом я сегодня все. 다음 주일에도 조금 В следующее 못다한 얘기 воскресенье, то, что сегодня не мог затронуть, 우리 мы 삶의 원칙이 무엇인가 하는 будем 것들을 좀 더 также 얘기를 좀 해보겠습니다. подробнее говорить также о наших жизненных принципах. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 주님의 말씀을 마음에 새기고 순종하는 삶을 살아가도록 날마다 일깨워 주시옵소서. Господи, каждый день пробуждай нас, чтобы мы могли отложить в своем сердце слова, сказанные Тобой, чтобы жили в послушании Слову Твоему. 또한 이 교회를 통해서 복음이 끊임없이 증거가 되고 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 가운데 역사하여 И 주시옵소서. также действуй среди нас, чтобы через эту церковь никогда не прекращалось благовестие, Господь, чтобы как можно больше людей получили спасение. 우리의 남은 모든 삶으로 주님께 영광 돌리게 하여 주시옵소서. И дай нам, Господь, всей своей жизни всегда славить Тебя. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа Иисуса Христа 기도드립니다. молимся. 아멘. Аминь.